посвятим. Хорошо. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 오늘 또 저희들 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 생각하도록 인도해 주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что Ты привел нас, что мы собрались в одном месте и даешь нам возможность разбирать и думать о Слове Твоем. 말씀을 통해서 하나님의 뜻이 무엇인지 분별하도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, нам, чтобы через Твое Слово, Господь, мы могли разобрать, в чем заключается воля Твоя. 그 말씀에 순종하고 헌신하는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, чтобы мы жили по Слову, Господь, чтобы жили по благодати, могли посвятить свою жизнь. 모든 잘못된 가르침과 잘못된 행동에서 저희를 구별해 주시옵소서. Отдели нас, Господь, от всякого неправильного учения, от неправильных поступков. 우리가 비록 세상에 살지만 세상에 속하지 않았음을 하늘에 속했음을 분명히 깨닫고 하루하루 살아가도록 인도하여 주시옵소서. И веди нас, Господь, хоть мы живем в этом мире, что мы всегда понимали, что, Господь, мы уже принадлежим, Господь, Твоему Царству Божьему Небесному. 또한 주님 다시 오신다는 그 약속이 이루어지기를 고대하는 마음으로 오늘 하루도 지나가게 하여 주시옵소서. И дай нам, Господь, каждый день, и даже сегодня, Господь, чтобы мы с нетерпением ожидали исполнения всех Твоих обетований. 이 시간 주 성령께서 역사하여 주시옵소서. И в этот час, Господь, Духом Святым действуй. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа Иисуса Христа, воскресшего и спасшего нас, возносим эту молитву. 요한계시록 1장 Откровение 1 глава. 요한계시록 1장 10절부터 16절입니다. Откровение, глава 1, с 10 по 16 стихи. Страница 275, Откровение, глава 1, с 10 по 16 стих. Читаем. Я был в духе в день воскресный и слышал позади себя громкий голос, как бы трубный, который говорил: «Я есть Альфа и Омега, первый и последний. То, что видишь, напиши в книгу и пошли церквам, находящимся в Асии, в Эфес, и в Смирну, и в Пергам, и в Фиатиру, и в Сардис, и в Филадельфию, и в Лаодикию». Я обратился, чтобы увидеть, чей голос, говоривший со мною, и, обратившись, увидел 7 золотых светильников, и посреди 7 светильников, подобного Сыну Человеческому, облеченного в подир и по перстям опоясанного золотым поясом, голова его и волосы белы, как белая волна, как снег, и очи его, как пламень огненный, и ноги его, подобны халка Ливану, как раскаленные в печи, и голос его, как шум вод многих. Он держал в деснице своей 7 звезд, и из уст его выходил острый с обеих сторон меч, и лицо его, как солнце, сияющее в силе своей. 그동안 요한계시록 공부한 것들 기억나세요? Вы помните то, что мы проходили, изучая книгу Откровения Иоанна Богослова? 다 기억을 못할지라도 이해가 되셨으리라고 생각합니다. Может быть, даже все не запомнил, но надеюсь, что вы что-то понимали. 이제 요한계시록 4장으로 들어가기 전에 И перед тем, как войти в 4 главу Откровения, 가장 중요한 문제 한 가지를 생각해 보려고 합니다. мы должны сегодня разобрать очень важный вопрос. 그래서 우리가 구원받는 것이 주님의 뜻입니다. Конечно, воля Божья заключается в том, что мы получили спасение. 구원의 은혜를 경험한 사람에게 구원만큼 중요한 사실이 한 가지 있습니다. И для человека, который пережил вот эту благодать спасения, есть очень важно то, что оно подобно как вопросу спасения. 주님의 몸된 교회가 무엇인가 하는 것들을 올바로 이해하는 게 아주 중요합니다. Очень важно, чтобы у нас было правильное понимание насчет церкви, которая является телом Христовым. 교회에 대한 잘못된 이해가 많이 있습니다. А поскольку есть очень много неправильных пониманий насчет церкви. 그래서 요한계시록 1장부터 3장까지 아시아에 있는 7 교회를 우리가 공부했기 때문에 И поскольку с 1 главы по 3 главу мы изучали 7 церквей, находящихся в Асии, 요한계시록에서
계시하는 교회는 무엇인가? Давайте разберем, что же такое церковь, которая открыта нам в книге Откровений. 그리고 우리가 실제로 이해하고 있는 교회와는 어떤 모습이 다른가, 같은가 하는 것들을 좀 생각해 И мы должны 보자. подумать, в чем есть различие или разница в нашем понимании насчет церкви. 그래서 오늘 우리가 공부할 내용들은 단순하지만 성경에서 매우 중요한 주제가 될 겁니다. Может быть, мы сегодня будем простые слова, простые понятия разбирать, но они являются важнейшими в Библии. 하나님의 계시가 사도 요한에게 임했습니다. Итак, откровение Божие прибыло на апостоле Иоанне. 사도 요한이 나팔 소리가 나자 나팔 소리를 향해서 몸을 돌렸습니다. И когда апостол Иоанн услышал голос трубный, он повернул свое тело, да, обратился, чтобы увидеть. 요한의 눈에 가장 먼저 들어온 것은 7 금촛대였습니다. И обратившись прежде всего, он увидел 7 золотых светильников. 그리고 그 촛대 사이에 인자 같으니 곧 예수 그리스도께서 계신 것을 보았다고 기록하고 И 있습니다. далее написано, что посреди этих 7 светильников он увидел подобного Сыну Человеческому. 7 금촛대가 눈에 들어오고 Итак, он увидел сначала 7 золотых светильников. 그 촛대 사이에 인자 같으니 예수 그리스도께서 다니신다. И посреди этих 7 светильников был подобный Сыну Человеческому, то есть Иисус сам ходил среди 이것은 этих 매우 светильников. 중요한 사실을 우리에게 말하고 있습니다. То есть это очень важный факт, о котором должны знать мы. 주님의 교회 가운데는 Что в церкви Господней 주님이 다니고 계셔요. есть Господь, который ходит. 주님의 역사가 있다는 사실을 밝히고 있습니다. То есть здесь говорится о том, что есть действие самого Господа в церквах. 어느 시대를 막론하고 То независимо от того, в какую эпоху, 그리스도는 믿음의 공동체인 교회를 떠나서는 볼 수 없는 분이라는 사실을 알 필요가 то 있겠죠. есть мы должны понимать, да, что если есть церковь, да, то есть общественно такое, общая община, где люди собираются верующие, то есть нельзя эту церковь отличать, рассматривать без Иисуса Христа. 교회를 떠나서는 예수 그리스도를 볼 수 없습니다. То есть без церкви невозможно рассмотреть или увидеть Иисуса Христа. 7 금촛대 사이에 다니고 계시기 때문에 И поскольку Он ходит среди 7 золотых светильников, 자, 7 금촛대는 무엇인지 아시죠? вы знаете, что означает 7 золотых светильников? 요한계시록 1장 제일 마지막 절에 보면은 7 금촛대, 7 촛대는 7 교회다 이렇게 말씀하고 있거든요. В Откровении 1 главе в конце написано, что 7 светильников – это 7 церквей. 그래서 교회 가운데, 주님의 교회 가운데 예수 그리스도가 계십니다. 부활하신 주님이 계시는 거예요. То есть среди вот этих церквей Господних есть сам Господь воскресший. 그래서 하나님에 대한 신앙이 깊어지기를 바라는 사람은 Если человек хочет иметь более глубокую веру насчет Бога, познание о Боге, 교회에 참여해야 됩니다. то есть он должен соучаствовать в жизни церкви. 저는 교회에 가야 된다고 말한 것이 아니고 Я не говорю, что человек должен ходить в церковь, 교회에 참여해야 된다고 он 말했습니다. должен соучаствовать в жизни церкви. 교회에 간다라는 표현은 Вот это выражение «ходить в церковь» 조금 성경적인 내용과는 달라요. немножко отличается от библейского содержания. 교회는 Поскольку церковь 거듭난 사람들의 구별된 무리이기 때문에 это народ, отделенный народ, рожденный свыше, 다니는 곳이 и 아니고 поэтому это не то место, куда нужно ходить только, 그 교회의 한 지체로서 참여하는 곳입니다. а ты как член этой церкви соучаствуешь в жизни этой церкви. 자, 그래서 하나님에 대해서 더 깊이 알고자 하는 사람, 신앙의 성장을 원하는 사람은 반드시 그 교회 가운데 참여해야 И 합니다. поэтому, если у человека есть желание глубже познать Господа, чтобы он вырос в вере, он должен обязательно соучаствовать в этой жизни церкви. 천국으로 가는 길도 교회를 통해서 가도록 하나님이 정해 Ведь 두셨습니다. Бог определил путь, да, как попасть в Царство Небесное, непременно только через церковь. 죄와의 싸움도 교회를 통해서 하도록 주님이 정해 И также 두셨습니다. Бог определил, что мы сражались со всяким грехом именно через церковь. 즉 구원도 신앙의 성숙도 교회를 통해서 이루도록 하나님께서 정해 두신 거예요. То есть Бог определил, чтобы и вера наша росла, и чтобы вера была зрелая. Все это должно проходить через церковь. 그래서 아시아의 7
교회에 보내는 편지를 읽어보면 교회가 무엇인지 우리가 몇 가지 생각을 해볼 수 있어요. И когда мы читаем послание, адресованное 7 церквам, да, мы можем представить, что же какой должна быть церковь. 에베소 교회, 서머나 교회. Церковь в Ефесе, Смирне. 교회 앞에 특정 지역의 이름이 붙어 있잖아요. Вот когда мы читаем про это, мы узнаем, где находится эта церковь, да, географически. 그러니까 교회는 지리적인 장소에 따라서 모이는 거듭난 사람들의 모임이다 이렇게 알 수 있습니다. Поэтому мы можем сказать, что церковь это собрание людей, которые находятся в определенном географическом месте, где собираются верующие люди. 그러면은 이 모스크바에는 Хорошо, тогда в Москве 모스크바 교회가 있는 거예요. есть Московская церковь, да? 자, 볼고그라드에는 В Волгограде 볼고그라드라는 교회가 있는 겁니다. есть Волгоградская церковь. 그러니까 모스크바라는 이 세상에 То есть в этом мире есть город Москва, 하나님의 교회가 있다는 거예요. и в этом городе есть церковь Божья. 고린도 교회 그러면 Когда говорится церковь Коринфе, 고린도라는 이 세상에 что в Коринфе, в этом мире, 하나님의 교회가 있다는 말입니다. есть церковь Божья. 그래서 거듭난 사람은 자기가 살고 있는 그 지역에 거듭난 사람들의 모임 가운데 반드시 참여해야만 하는 겁니다. И поэтому рожденный свыше человек должен обязательно соучаствовать в жизни церкви, где собираются рожденные свыше люди. 그것이 구원과 신앙의 성숙에 필수적입니다. Это является необходимым фактором для людей спасенных, чтобы их вера росла. 교회를 떠나서는 구원과 신앙의 성장은 존재하지 않습니다. То есть без церкви абсолютно не существует ни спасения, ни зрелости веры. 이것은 어떤 특정한 교단을 말하고 있는 것이 아닙니다. А здесь речь не идет о какой-то особой деноминации, конфессии. 카톨릭은 교회를 떠나서는 구원이 없다 그럽니다. Вот католики говорят, что спасения нет без церкви. 여기서 말하는 교회는 무엇을 말할까요? А что же здесь они имеют в виду под церковью? 카톨릭 교회를 말하고 있는 거예요. Говорят о католической именно церкви, подразумевают. 교회를 떠나서는 구원이 없다. 표현은 똑같은데. Выражение вроде одно и то же, да, что без церкви нет спасения. 그 숨은 뜻은 달라요. Но там вот скрытый смысл, он отличается. Этот 성경에서 교회를 떠나서 구원이 없다는 말은 Когда в Библии говорится, что без церкви нет спасения, 거듭난 사람들의 구별된 그 모임을 가리키는 겁니다. здесь подразумевается 그 무리를 가리키는 거예요. народ, да, то есть собрание людей, рожденных свыше. 어떤 교파와 교단을 말하는 것이 아닙니다. Здесь не говорится о какой-то деноминации или конфессии. 사람들에 의해서 그것은 구별된 거예요. Это люди могут вот так вот различать по 하나님이 конфессии. 구별하신 것이 아닙니다. Это не Бог так различает. 하나님이 언제 프로테스탄트하고 구별했습니까? Бог когда-нибудь различал там протестантов? 하나님이 언제 감리교하고 구별했어요? Бог различал ли, что это методистская церковь? 그것은 역사 속에서 사람들의 필요에 의해서 구별된 거예요. 구분된 Это в 거예요. истории церкви так люди сами различали по необходимости. 그런 이름이 붙어 있다고 해서 그 교회가 하나님의 교회라는 표지는 아닙니다. И от того, что есть название определенное, это не значит, что это непременно церковь Божья. 어떤 교회의 이름을 가지고 있든지 간에 Независимо от того, какое название носит церковь, 그 교회의 구성원 대다수가 거듭난 사람들로 이루어져 있느냐 하는 것을 따져야 되는 но 거예요. нужно смотреть, насколько эта церковь сформирована из людей, рожденных свыше. 그것이 사실이라면 Если это действительно так, 그 교회는 무엇을 하고 있을까요? чем занимается эта церковь тогда? 그들은 성경대로 복음을 전하고 있을 겁니다. Они, скорее всего, будут проповедовать или благовествовать по Писанию. 그리고 성령의 역사로 그 말씀을 통해서 거듭나는 사람들이 계속해서 일어날 겁니다. И по действию Святого Духа все время будут рождаться новые, рожденные свыше люди. 침례 받는 사람이 늘어난다는 얘기가 아니고 Не имейте в виду, что будут умножаться люди, прошедшие крещение. 교회에 등록하는 사람의 숫자가 늘어난다는 얘기가 아니고 И не имейте в виду, что умножается количество людей, зарегистрированных официально в церкви. 성경에 계시된 복음으로 말미암아서 거듭난 사람들이 생긴다는 얘기예요. А имейте в виду, что возникает все больше рожденных свыше люди, которые рождаются на основе вот этого слышания благой вести по Писанию. 이와 같은 역사가 없다면 Если вот таких действий нет, 어떤 아름다운 이름을 가지고 있을지라도
Пусть даже церковь будет иметь какое-то прекрасное название, имя, 성경이 말하는 교회의 기준에 맞지 않습니다. но она не подходит под стандарт той церкви, о которой говорит Библия. 사람들이 스스로 부여한 이름에 불과한 거예요. 교단 교파라는 거는. То есть это люди просто придумали название, или название конфессии, деноминации, название церкви. 교회는 오직 그리스도와의 관계 속에서만 존재합니다. Церковь существует только имея отношение с Иисусом Христом. 그리스도를 떠나서는 지리적인 위치는 갖고 있을지라도 진짜 교회라는 정체성은 없는 거예요. Если нет Христа, пусть она имеет, церковь имеет какое-то географическое местоположение, но она не будет никакого отношения иметь к Христу. 오늘 우리가 읽었던 그 예수 그리스도의 환상 있잖아요. Вот сегодня мы читали о видении насчет Иисуса Христа. Да? 하나님이 요한에게 보여주셨어요. То есть Бог показал это видение Иоанну. 우리 이 환상의 요소들이 И вот если взять основные факторы вот этого видения, да, 2장과 3장에 있는 7 교회의 특징을 이루고 있습니다. они как раз характеризуют вот церкви, описанные во 2 и 3 главах 그래서 Откровения. 예를 들어서 하나만 봐보죠. Давайте посмотрим, остановимся на одном факте. 7 교회를 기록하고 있는데 똑같은 구조입니다. Вот речь идет о 7 церквах, да, вот у них одинаково, каждая церковь описывает, имеет одинаковую структуру описания. 2장 1절 읽어보시죠. Если взять 2 главу 1 стих, прочитаем. Ангелу Ефесской церкви напиши, так говорит держащий 7 звезд в деснице своей, ходящий посреди 7 золотых светильников. 예수님의 한 가지 모습을 가져왔습니다. Вот Иисус принес с собой какой-то один вид, 그리고 облик. 7 족대 사이에 다니시는 이가 가라사대 그랬어요. То есть 가라사대. тот, кто ходит среди 7 золотых светильников, говорит, 자, сказал. 말씀하셨다 그 말이죠. То есть это 말씀하셨다. означает, что что-то он сказал. 교회는 그리스도의 말씀에 의해서 이루어지는 겁니다. Речь 말씀. идет о том, что церковь Христова, да, формируется на основе Слова Божьего. 여러분 목사에 의해서가 아니고 Вы не думайте, что на основе слов пастора 어떤 формируется, 특별한 사람에 의해서가 아니고 либо на основе какого-то особого человека. 예수 그리스도의 말씀에 의해서 교회는 То 이루어집니다. есть церковь формируется на основе Слова Иисуса Христа. 그리고 그 교회를 유지하는 것도 예수 그리스도의 사역 역사입니다. И поддерживается эта церковь благодаря действию Иисуса Христа. 마태복음 16장에 예수 그리스도께서 베드로에게 하신 말씀 기억하시죠? Помните то, что сказал от Матфея 16 главе Иисус Петру, 내가 내 교회를 세우리니. что я поставлю церковь мою. 누가 교회를 세운다고 Кто 했습니까? поставит церковь? 교회는 예수 그리스도에 의해서 세워지는 Получается, 거지. церковь будет стоять на Иисусе Христе. 그 교회를 세우는데 어떤 역할을 한 목회자와 그 사람들은 하나님이 쓰시는 수단입니다. И когда церковь формируется, там есть, конечно, роль людей, каких-то пасторов, но здесь имеется в виду, что просто Бог использует их как инструменты. 그 사람들이 교회를 세우지 И 않습니다. получается, не они ставят церковь. 교황이 교회를 세운 적도 없고 И римский папа никогда не основывал церковь. 대주교가 교회를 세운 적도 없고 Или архиепископ там, или что-то, не они ставят церковь. 어떤 감독이 교회를 세운 적도 Не 없어요. епископ ставит церкви. 어떤 목사가 교회를 세운 적도 없어요. Не было такого, чтобы пастор какой-то поставил церковь. 성경은 우리에게 분명한 사실을 말합니다. Библия говорит нам об очень очевидном факте. 내 교회를 내가 세운다고 말씀하셨습니다. Иисус сказал, церковь мою я поставлю. 어떤 특정한 지역에 거듭난 사람들의 구별된 무리가 있다면 Если есть какой-то отделенный народ, да, рожденный свыше, 자, 누가 세우신 겁니까? тогда кто поставил их? 모스크바에 우리는 구원받은 사람들이라고 스스로를 생각합니다. Мы сами считаем, что в Московской церкви мы рожденные свыше люди 이 собираемся. 교회를 누가 А 세웠습니까? кто же поставил эту церковь? 한국의 생명의 말씀 선교회가 세웠습니까? Это миссия Слова жизни скорее поставила. 아니면은 러시아의 블라기의 베스지가 세웠습니까? Либо благие вести в России, которые были, они поставили эту церковь, 어떤 основали. 디노미나치아가 세웠습니까? 어떤 사람이 세웠습니까? Какая-то деноминация, либо какие-то люди основали эту церковь.
성경과 다른 얘기입니다. Если так, тогда это отличается от Писания. 저는 이 교회를 세운 적이 없습니다. Я, например, не ставил эту церковь, не основывал. 어떤 사람도 이 교회를 세운 적이 없어요. И ни один человек никогда не основывал сам эту 자기가 이 церковь. 교회를 세우는데 무엇을 했다고 말하는 것이 하나님 앞에서 교만한 얘기입니다. И когда человек говорит, вот я основал эту церковь, я то-то сделал, получается, он надмевается перед самим Богом. 누가 세우셨다고요? Итак, кто же тогда поставил? 거듭난 사람들의 구별된 무리가 있다면 Если есть народ, рожденных свыше, отделенных людей, 이 교회는 예수 그리스도께서 세우신 겁니다. то есть, получается, тогда эту церковь поставил Иисус 이것이 Христос. 성경이 처음부터 끝까지 말하는 Вот 내용입니다. об этом как раз Библия говорит от начала до конца. 그래서 오직 그리스도로 말미암아서 교회는 존재합니다. То есть церковь существует только благодаря Иисусу 예수 Христу. 그리스도의 십자가의 공로가 없었다면 교회는 존재하지 않습니다. Если бы не было заслуги Иисуса Христа на кресте, 그러니까 то церковь бы не существовала. 교회 가운데 다니시는 분, И поэтому ходящий среди церкви, 교회 가운데 역사하시는 그 예수 그리스도에게 눈을 감아버리는 사람에게는 если человек закрывает на действие Иисуса Христа в этой церкви, 주님도 교회도 보이지 않을 거예요. тогда 주님도 교회도 안 보일 겁니다. он не увидит ни Господа, ни церкви не увидит. 마태복음 16장 18절 중요하니까 От Матфея, 찾아봅시다. очень важный стих, откроем от Матфея 16 глава, 마태복음 16장 18 18절입니다. стих, страница 19. От Матфея, глава 16, 16장 18절입니다. стих 18, 19 страница. «И я говорю тебе, ты, Петр, и на 7 камней я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее». 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 «И на 7 камней я создам церковь мою». 교회의 소유권은 주님에게 То 있습니다. есть, получается, церковь принадлежит Господу. 그리고 이 교회는 음부의 권세가 이기지 못하리라. И врата ада не одолеют эту церковь. 주님의 교회는 지옥의 권세가 이길 수 없어요. То есть вот эти врата ада не одолеют церковь Господню. 사람들의 눈에는 비록 연약하게 보여도 Может быть, в человеческих глазах какая-то церковь покажется слабенькой, 이 세상에 지옥의 권세를 이길 수 있는 자들이 있다고요. но есть те, которые могут победить, одолеть врата ада в этом мире. 주님의 몸된 Это 교회입니다. церковь, которая является телом Христовым. 주님이 계시기 때문에 이기는 거예요. Почему? Потому что Господь Бог там присутствует, поэтому может одолеть. 그래서 교회는 어떠한 이가 가라사대, 즉 예수님께서 가라사대 예수님 말씀에 의해서 이루어지는 거예요. И поэтому, когда Иисус говорит, что Иисус сказал или Иисус говорит, это означает, что церковь основана на Иисусе Христе. 일곱 교회는 모든 교회의 요약입니다. То есть вот эти 7 церквей являются как бы резюме или кратким описанием всех церквей в этом мире. 자, 요한계시록 2장 다시 한 군데 찾아보세요. Возвращаемся ко 2 главе Откровения. 자, 2장 1절에서 В первом стихе мы читали, 일곱 금촛대 사이에 다니시는 이가 말씀하셨다고 돼 что 있고 вот так говорит ходящий посреди 7 золотых 자, светильников. 7절 읽어보겠습니다. 2장 7 7절. стих прочитаем тут же. «Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающему дам вкушать от древа жизни, которое посреди рая Божия». 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다. Обратите внимание вот на эту фразу «имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам». 교회에서 뭐가 가장 중요해요? Поэтому что же является важнейшим церкви? 주님이 말씀하신다. Что Господь говорит, 성령이 말씀하신다. Дух Святой говорит церквам. 교회들 간에 어떤 차이점이 있을지라도 Какие бы ни были различные церкви между собой, да? 변하지 않는 것이 딱 두 가지가 Но есть 있어. вот две неизменные вещи. 뭐가 변하지 않을까요? Что не меняется? 이 교회 안에서 성령께서 말씀하신다. Что Дух говорит церквам в этой церкви. Дух 그래서 Святой 교회 говорит. 가운데서 말씀하시는 이는 성령이에요. И поэтому говорящий в церкви это Дух Святой. 그러면은 교회에 참여한 사람들은 А люди, которые соучаствуют в жизни церкви, 그들이 해야 될 가장 중요한 일이 뭐죠? что же является самым важным, то, что они должны делать? 뭘까요? Как вы думаете? От них что? 듣는 거예요. 듣는 Слышать. 거.
그래서 성령은 말씀하시고 사람들은 듣는 거예요. Поэтому Дух говорит, а люди слушают. 이것이 하나님이 정하신 질서입니다. Вот этот порядок установлен Богом в церквах. 성령은 성경을 통해서 우리에게 말씀하시고 Дух будет говорить нам через Библию, 사람들은 들어야 되는 거예요. а люди должны слушать. 우리가 교회에 오는 이유가 뭐예요? Для чего мы приходим в церковь? 보통 사람들이 주일 예배하기 위해서 온다 그래요. Обычно люди говорят, что они приходят на воскресное богослужение. 다른 날들은 뭐 하시는데요? А в остальные дни тогда чем занимаются? 다른 날들은 예배 안 하시는가요? Тогда в эти дни они не поклоняются Богу. 또 한 가지는 А еще одно. 주일에 예배를 한다면 Хорошо, если приходим на богослужение в воскресенье, 어떤 모습으로 방법으로 예배합니까? каким образом, в каком облике или с каким способом мы поклоняемся Богу? 사람들은 주일 а침에 교회에 나와서 그 분위기에 취하기를 즐겨해요. Ну, людям нравится, придя на воскресное служение, находиться в этой атмосфере, им это нравится очень. 신령한 감정들을 얻고 싶어 И 한다고요. хотят что-то, какое-то духовное, какие-то эмоциональные переживания на себе 그래서 주일에 испытать. 교회에 오면은 자기가 굉장히 신앙적으로 그 큰 힘을 얻어가지고 큰 은혜를 받았다고 보통 표현하는데 И обычно так говорят, что вот они пришли на воскресное служение, что-то они обрели, что-то духовное, какое-то вот. 우리가 주일에 교회에 오는 것이 정서적인 충만함을 얻기 위해서입니까? Ну как вы думаете, мы приходим в церковь для воскресенья для того, чтобы вот наполниться как-то вот эмоциями, чувствами? 어떠세요? Как вы считаете? 어떤 은혜를 받기 원하시나요? Какую благодать вы хотите испытать, получить? 만약에 우리 어떤 감정적인 정서적인 충만함을 얻고자 한다면 Если мы хотим наполниться в плане эмоций, каких-то чувств, получить полноту эту, 관역을 빗나간 화살이에요. 관역을 빗나간 화살. тогда получается это как бы свет просто исходит из 그 활 쏠 때 그 관역을 맞추지 못하는. когда ты не попадаешь в цель, когда вот стрела падает, ты в цель не попадаешь просто. 교회 안에서 성령은 말씀하시고 Итак, Дух говорит церквам внутри. 성령이 말씀하시는 것을 들을지어다. И имеющий ухо да слышит написано. 그래서 하나님의 말씀을 듣기 위해서 모이는 곳입니다. 주일에 Поэтому 모이는 в 곳은 воскресенье мы собираемся для того, чтобы слышать то, что Дух говорит церквам, Бог говорит. 그리스도인이 함께 모일 때 И когда христиане вместе собираются, 무엇을 위해서 모여요? для чего должны собираться? 무엇을 위해서 Для 모입니까? чего мы собираемся? 성령이 교회들에게 하신 말씀을 듣기 위해서 Чтобы 모이는 거예요. услышать, что Дух говорит церквам. Для этого собираемся. 이 중요하고 단순한 이 사실을 가볍게 여기기 때문에 Когда люди игнорируют или легкомысленно относятся к этому важному 사람들이 факту, 교회당이라는 장소에 모여서 성경과 다른 일을 하고 있는 и 거예요. поэтому люди собираются в здании под названием церковь и занимаются совсем не теми делами. 교회에 하신 말씀은 딱 한 가지예요. Да, поэтому то, что Дух говорит церквам, только одно. 성령이 교회들에게 하신 말씀을 들을지어다. Чтобы имеющие ухо слышали то, что Дух говорит. 여기 교회들이라고 했어요. Тут написано церквам во множественном числе. 에베소 교회의 얘기를 했는데 Речь идет вроде бы о Ефесской церкви. 에베소 교회에 1차적으로 해당이 되지만 Но это в первую очередь, конечно, касается Ефесской церкви. 역사 속에 존재하게 된 모든 교회들이 이 말을 들으라 그 말이잖아요. Здесь имеется в виду все церкви, которые есть вообще в истории церквей, да, чтобы они все слышали. 요한복음 16장 13절입니다. Евангелие от Иоанна, 16 глава, 13 стих. Страница 122. Евангелие от Иоанна, 16 глава, 13 стих. 읽어보겠습니다. Читаем. 13절. «Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам». 진리의 성령이 오시면 그가 너희를 모든 진리 가운데로 인도하실 것이라 그랬습니다. «Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину». 성령은 Дух Святой 진리를 사용하십니다. использует как раз истину. 즉 기록된 하나님의 말씀을 사용하셔요. То есть использует Слово, Слово Божие написанное. 진리의 성령은 우리를 항상 진리 가운데로 인도하는 거예요. То есть это Дух истины, Он всегда ведет нас на всякую истину. 그러니까 우리가 교회에 와서 들을 때
И когда приходим в церковь, мы слушаем. 무엇을 듣습니까? Что мы слушаем? 기록된 말씀을 듣는 거예요. То, 기록된 что 말씀. написано, Слово Божие мы 그러니까 слушаем. 말씀이 없는 모임이라는 것은 И любое собрание, где нет слова, 성경과 다른 모임입니다. это отличается от Писания. 말씀이 없으면 할 수 있는 것이 뭐가 있을까요? Если нет слова, тогда чем можно там заниматься? 어떤 의식에 사로잡혀요. 예식에 Тогда человек 사로잡혀요. будет просто охвачен какими-то церемониями, обрядами. 그리고 사람들의 마음을 만족시켜 주려고 해요. Или будут там стараться, чтобы удовлетворить души людские. 하나님의 말씀으로 채워주는 것이 아니고 Наполняют не Словом Божьим. 그래서 말씀 없는 교회는 존재하지 않습니다. Поэтому вот нет, не должно существовать церкви, где нет Слова Божьего. 그 말씀은 생명의 말씀이고 Потому что это Слово жизни. 구원의 말씀이고 Это Слово к спасению. 은혜의 말씀이에요. Это Слово 진리의 말씀이라고. благодати, истины. 그런 말씀이 없는 교회라는 건 존재하지 않습니다. Поэтому если есть церковь, где этого нет, то это не церковь. 교회라는 가면을 썼을 뿐이에요. Это единственное, что 말씀이 только 없다면. маскируется под церковь, если нет там слова. 그 사실을 우리가 분명하게 알아야 됩니다. Мы должны об этом четко знать, об этом факте. 디모데 성경 한번 Откроем 찾아보죠. послание Тимофею. 디모데전서 3장 1 Тимофею, 3 глава. Страница 253. 3장 14절부터 15절입니다. 254 стихи 14-15. 1 Тимофею, глава 3, стихи 14 и 15. «Сие пишу тебе, надеюсь вскоре прийти к тебе, чтобы, если замедлив, ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть церковь Бога живого, столб и утверждение истины». 하나님의 집이라고 표현이 되어 있습니다. 하나님의 집. Тут написано, что это Дом Божий. 하나님의 집에는 누가 계셔요? А кто находится в Доме Божьем? 하나님의 집에 누가 계십니까? Кто должен находиться в Доме Божьем? 블라디미르 집에는 누가 있어요? Или в доме Владимира кто находится? 블라디미르가 있잖아요. Владимир живет. 하나님의 집에는 누가 И, 계셔요? соответственно, в Доме Божьем находится 하나님이 계셔요. сам Бог. 그러니까 여기 보면은 Поэтому здесь 이 집은 살아계신 하나님의 교회요 진리의 기둥과 터다 이렇게 돼 있잖아요. написано в Доме Божьем, который есть церковь Бога живого, столб и утверждение истины. 그 교회 안에는 진리가 있는 거예요. То есть 진리가. внутри церкви должна быть истина. 그래서 교회는 진리 중심인 겁니다. Потому что вот в центре, да, церкви есть истина. 은사 중심 아니에요. Не дары в 어떤 центре, 의식 중심 не 아니에요. какие-то ритуалы, обряды. 교회는 진리인 그 말씀 중심이에요. В церкви, в центре должна быть истина, 그래서 이 слово. 집은 살아계신 하나님의 집이라고 했습니다. И поэтому 살아계신. написано, который церковь Бога живого. 죽은 하나님 믿지 마세요. Давайте не будем верить в мертвого Бога. 하늘에 가만히 앉아있는 하나님 믿으세요. Может быть, кто-то верует в Бога, который сидит тихо в 나하고 Царстве 멀리 Небесном, 있는 하나님 который 믿으세요. очень далеко находится от меня. В такого Бога мы веруем? 아닙니다. Нет. 하나님은 가까이 계셔요. Бог находится вблизи. 주님의 몸된 교회 가운데 계셔요. Он находится внутри церкви, 그래서 которая является 살아계신 телом. 하나님의 교회다. И поэтому написано, и церковь Бога 이 живого. 교회는 진리의 기둥과 터라고 했습니다. Эта церковь является столпом и утверждением истины. 집을 지었어요. Вот построили дом, 기초가 튼튼해야 то 되겠죠. есть фундамент должен быть очень 그리고 건물을 крепким. Да? 지탱하는 기둥이 올바로 И 세워져 있어야 되겠죠. столбы, которые поддерживают здание, должны стоять ровно. 이게 뭐라고요? О чем это говорит? 하나님의 말씀이라고 돼 있잖아요. Речь 말씀. имеется в виду здесь под столпом Слово Божие. 그래서 진리의 기둥과 터다 이렇게 말한 거예요. Поэтому и говорится столб и утверждение истины. 그리고 크도다 경건의 비밀이여 그렇지 않다 하느니가 없도다. И написано великое благочестие тайна, тут написано. 하나님 앞에서 경건하게 살고자 하면 Если мы хотим жить благочестиво пред Богом, 반드시 하나님이 세운 질서 안으로 들어가야 되는데 мы должны непременно войти в этот порядок, установленный Богом, 하나님의 교회, то есть Церковь Божья, 거듭난 사람들 рожденные свыше люди. 그 구별된 무리 가운데 참여되어야만 되는 Мы 거예요. должны приобщаться, то есть жить вместе с этим отделенным народом. 거기에서 경건이 뒤따라오는 А 겁니다. потом, само собой, последует благочестие. 주님의 몸된 교회 가운데 참여하지 않으면서 나는 성경 읽고 기도한다.
А когда человек не участвует в жизни церкви, где есть Господь Бог, да, и говорит, я читаю Библию сам, я молюсь, 가능하지만 это можно. 경건한 생활은 안 될 겁니다. Но благочестивой жизни он вряд ли достигнет. 왜 하나님이 정한 질서 밖에 있기 때문에. Почему? Потому что он уже отошел от порядка, установленного Богом. 내 안에 거하라 그랬을 때, Когда он сказал, будьте во мне. 내 안에 거했을 때 하나님의 말씀이 그 안에 있다고 얘기를 했고, То есть, когда он говорит, что будьте во мне, это означает, что Слово Божие будет 그 질서 안에 들어갈 때 하나님이 우리의 기도를 듣는다고 이렇게 돼 있단 И 말이에요. когда мы входим в этот порядок, Бог услышит нашу молитву, вот так сказано. 그런데 그리스도인들과 함께 하는 것은 소홀히 Но 하면서 когда человек игнорирует быть вместе с христианами 하나님이 이런 기도를 들어주시고 저런 기도를 들어주셨다고 и 말하는데 говорит, что Бог услышал эту молитву, ту молитву, 성경과 다른 но 얘기입니다. это опять отличается от Библии, содержания Библии. 요한복음 15장, Евангелие от Иоанна, 15 глава. 요한복음 15장입니다. От Иоанна, 15 глава, 7절입니다. 7 стих, 121 страница. Читаем. «Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». 너희가 내 안에 거하고 То есть вы должны пребывать во 내 мне, 말이 너희 안에 거하면 и слова мои должны в вас пребывать. 무엇이든지 원하는 대로 구하라. То, чего не пожелаете, просите, 그리하면 이루리라. и будет вам. 자, 여기서 무엇이든지가 무슨 말이에요? Что 무엇이든지. означает, чего не 내가 пожелаете? 원하는 건 뭐든지가 아니에요. Это не имеется в виду то, что я все, что я хочу. 무엇이든지라고 표현된 이 말은 Вот это выражение, чего не пожелаете, 하나님의 뜻에 부합한 것들을 말하는 겁니다. говорится о том, то, что соответствует, да, воле Божией. 그것을 무엇이든지 구하면 이루어 주신다는 Вот если 얘기지. вы об этом будете просить, тогда будет вам. 내 육신적인 모든 욕심을 다 이루어진다는 말이 Вот 아닙니다. здесь не имеется в виду, что будет вам, когда я попрошу что-то касаемо вожделения моей плоти. 기도 응답 받기 원하시는 분들 많을 거예요. Наверное, многие хотят получить ответ на молитвы свои. 그럼 어떻게 해야 돼요? Тогда как нужно поступать? 내 안에 거하고 Пребывать во мне, в Иисусе. 근데 어떻게 우리가 그리스도 안에 거해요? Ну а как мы можем пребывать во Христе Иисусе? 주님 돌아가시고 부활하신 지 2000년 Уже 전이고 2000 보이지도 лет назад 않는데 Господь Иисус умер, воскрес, Да. Его не видно. 내 안에 거하라 이 말을 잘 생각해 보세요. Давайте вот хорошо подумаем над этими словами. «Прибудьте во мне». 4절에 보면 힌트가 조금 있어요. В 4 стихе есть такая подсказка, есть в 내 4 안에 стихе. 거하라 나도 너희 안에 거하리라 그랬죠. «Прибудьте во мне, и я в вас». 너희 안에 예수님이 거한다 그랬으니까 То есть, поскольку Иисус сказал, что Он будет с нами, в 우리가 нас, 주 안에 거하는 것이 어렵다면 если нам сложно, да, находиться в Господе, 너희 안에 거하면 되는 거야. 너희 안에. то нужно, чтобы Он пребывал в нас. 그럼 너희는 누구예요? А кто такие мы? 주님의 제자들, Это ученики Иисуса Христа, Господа, 거듭난 사람들입니다. рожденные свыше люди. 그래서 거듭난 사람들 가운데 함께 거하고 Итак, Он будет пребывать среди рожденных свыше людей. 그리고 7절에 보면 내 말이 또 너희 안에 거한다 И 그랬어요. в 7 стихе написано, если прибудете во мне, и слова 그 еще мои. 안에서 성경적인 진리의 말씀이 증거가 되기 때문에 И поскольку, когда внутри, да, тут свидетельствуется Слово 그 Божие, 말씀을 듣고 순종하는 것이 말씀 안에 거하는 거예요. пребывать в Слове, это 말씀이 означает 거하는 слышать Слово и проявлять послушание, исполнять это 그러면 Слово. 주님 뜻에 맞는 무엇이든지 구하라 지금 이 말이거든요. И тогда, чего не пожелаете, просите, и будет вам. То есть, по воле Божией просите. 그런데 사람들이 이런 전제 조건에 대해서는 하나도 생각을 안 해요. Но когда люди не думают вот эти об общих условиях, 자기가 말하면은 눈 감고 하나님 부르고 И думают, 눈 так, 감고 если- 원하는 거 말하고 예수님 이름으로 기도합니다 그러면 들어줄 줄 아는 거예요 они 사람들이. думают так, если они закроют глаза, будут просить, молиться, и потом скажут во именем Иисуса Христа я молился, и Господь Бог тут же услышит. 그 내용은 뭐예요? 기도 제목은 А 그 тема молитвы у него какой был? О чем он молился? 전부 다 자기 욕심. Ну все для своих вожделенных желаний. 그것이 только. 주님의 뜻에 맞는 것인지 아닌지 구별해 보지 않는 А ведь 거예요. нужно было посмотреть, это было угодно воле Божией или нет. 자, 그래서 Поэтому 우리가 주 안에 거하지 않으면 과실을 맺을 수가 없습니다. И поэтому, если мы не прибудем, Господи, мы не принесем плода. 4절입니다. 4절. 4 같이 읽어봅시다. стих прочитаем. «Прибудьте во мне, и я в вас, как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне».
내 안에 있지 아니하면 절로 과실을 맺지 못한다 그랬어요. Получается, если мы не будем пребывать в Господе Иисусе, плода мы не принесем само собой. 요한 1서 3장에 보시면 Если посмотреть первое послание Иоанна, 3 главу, 3장 22절에 보면 22 стих. Первое послание Иоанна, глава 3. 어떻게 기도 응답을 받는지 한번 살펴보세요. 3장 22절 3 глава, 22 стих, 182 страница, говорится о том, как можем получить ответ на молитву. 자, 읽어봅시다. Читаем. «И чего не попросим, получим от Него, потому что соблюдаем заповеди Его и делаем благоугодное пред Ним». 무엇이든지 구하는 바를 주님께로부터 받는다 그랬습니다. Тут написано, чего не попросим, получим от Господа. 왜 받을 수 있습니까? Почему мы можем получить? 그의 계명을 지키고 그가 기뻐하는 것을 행하기 때문이다 Потому что соблюдаем заповеди Его и делаем благоугодное пред 기도 Ним. 응답을 받고 싶으면 Если хотим получить ответ на молитву, 주 안에 거해야 되고 во-первых, нужно пребывать в Господе, 주님의 몸된 교회 가운데 참여가 되어야 то 되고 есть участвовать в жизни церкви, 그리고 являющейся 하나님 말씀에 телом 순종해야 되는 거예요. Христом, и также соблюдать Слово Божье. 그 질서 속에 들어갔을 때 응답이 있는 Вот 거지. когда соблюдается вот этот порядок, мы получаем ответ на молитву. 그러니까 응답 받으려고 노력하지 말고 Поэтому давайте будем стараться не ответ получить на 주님의 교회 молитву, 가운데 참여하고 주님의 말씀에 순종하는 길을 택해야 되는 а нужно 겁니다. выбрать тот путь, чтобы находиться в церкви, да, где Господь, и как раз жить в послушании Слова Его. 그러면 내가 눈 감고 기도하지 않아도요. И даже если не буду закрывать глаза и молиться, 기도하지 말라는 말 я не 아닙니다. говорю, что не нужно молиться тут. 오해하지 마세요. Пожалуйста, чтобы не правильно 이렇게 поняли. 사는 사람은 그 생각하는 것도 하나님이 들어주신다고 약속이 돼 있어요. И есть обещание Господа, если человек вот так будет жить, даже мысли Господь Бог прочитает и ответит. 내가 기도라는 어떤 형식을 취하지 않았어도 И даже я не принял какой-то специальный порядок молитвы, да? 내가 선한 뜻을 가졌을 때, 생각했을 때 Но когда у меня были благие намерения, как в мыслях 하나님이 моих, 그 생각조차도 내 삶 속에서 이루어 то есть 주신다는 거예요. получается, что в моей жизни Бог даже прочитает вот эти мысли мои, 근데 조건이 뭐예요? помышления. 조건이. Но есть условия. 교회 가운데 참여하고 Участвовать в жизни 하나님 церкви, 말씀에 순종하는 삶을 택했을 быть 때입니다. послушанием Слову Божьему, вот так жить. 근데 이것이 되지 않은 Но 상태에서 когда этого всего нет, 수많은 기도, 오랜 시간 기도해도 헛수고입니다. столько молитв 시간 человек будет 낭비예요. возносить, да, долго молиться, все это будет просто потеря времени. 정말로 하나님이 우리 생각하는 것도 이루어 주신다고 말씀하셨을까요? Ну как вы думаете, действительно Бог сказал, что Он даже мысли наши прочитает и может ответить на наши желания? 아니면 제 의견일까요? Либо это мое личное мнение тут было? 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 확인하셔야죠. Так нужно проверить сейчас. 에베소서 Послание к Ефесянам, 에베소서 3장입니다. 3 глава, 236 страница, 20절입니다. 20 стих. 3 глава, 20 стих. Нашли, да? А тому, кто действующий в нас силой, может сделать несравненно больше всего, чего мы просим или о чем помышляем. 하나님의 역사는 어디에서 나타나요? То есть где Бог действует? 우리 가운데 역사하신다. Он 우리 среди 가운데. нас, да, действует Он, среди нас. 우리가 누구예요? А кто это в нас? Мы. Кто? 에베소 지역에 구원받은 사람들을 가리키는 Здесь 겁니다. под нас имеется в виду люди, находящиеся в церкви в Ефесе. 즉 교회입니다. То есть это церковь. 교회 가운데 주님이 역사하셔요. Да, Господь действует в церкви. 교회를 통해서 주님의 능력이 나타나는 겁니다. Потому что через церковь именно проявляется сила Божья. 그래서 우리의 구하는 것뿐만 아니라 생각하는 것조차도 넘치도록 풍성하게 해주신다는 Поэтому Он 거잖아요. может сделать несравненно больше всего, чего мы просим или о чем помышляем. 그래서 교회 가운데 우리가 해야 될 첫 번째 일은 뭐냐? Поэтому первое, что мы должны делать в церкви, 귀 기울이는 거예요. преклонить ухо свое. 근데 어떤 사람들은 말하기를 먼저 하려고 그래요. 말을 Но люди 먼저 하려고 почему-то 그래요. хотят сначала сказать, 하여튼 высказаться. 자기 안에 있는 것들을 다 말하려고 하고 자기 아는 거 다 말만 하려고 그래요. То есть они стараются высказать все то, что у него в душе, и 뭐 что он хочет 조금이라도 сказать. 조금이라도 새로운 것, 나만 아는 것 뭐 있으면 막 그냥 열심히 말하려고 То есть если 하는데 что-то есть, то, что только он знает, он усердно старается все это высказать вначале.
아주 위험한 상태입니다. Но это очень опасная ситуация. 사실은 성경과 다른 상태예요. И получается, это идет вразрез с Писанием. 교회는요, 말하기 위해서 오는 것이 아니고요. Потому что мы в церковь приходим не для того, чтобы говорить. 내가 아는 성경 지식 말하기 위해서 오는 것 아니에요. Я не прихожу сюда, чтобы поделиться своими библейскими знаниями, 듣기 위해서 모이는 것. а собираюсь для того, чтобы слышать. 그래서 성경은 처음부터 하나님이 말씀하신다고 돼 있어요. Поэтому в Библии говорится, да, что с самого начала Бог говорит, 하나님이 가라사대 빛이 있으라. что Бог сказал, да будет свет. 하나님이 가라사대 무엇이 있으라. Бог сказал, что вот-вот это будет. 이 да 말씀이 будет. 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 Слово 이렇게 돼 стало 있잖아요. плотью, стало пребывать среди нас, 그래서 сказано. 인격적인 말씀이 중심입니다. То есть в центре вот это слово, где есть личность Божья. 그래서 잘 듣는 것이 필수적인 거예요. Это 교회 просто 가운데서는. крайне необходимо, находясь в церкви, уметь слушать. 성경에 씨 뿌리는 비유가 В 나오는데 Библии есть притча о сеятеле, да? 이 비유를 이해하지 못하면 어떻게 다른 비유를 알겠느냐? И сказано, что если мы не поймем эту притчу, то как можем понять другие притчи? 그래서 모든 비유의 기초가 씨 뿌리는 비유거든요. Поэтому основой всех притч является как раз притча о сеятеле. 그런데 씨 뿌리는 비유를 말씀하시면서 마지막에 부탁하신 말씀이 뭐예요? Но когда Иисус говорил об этой притче о сеятеле, в конце о чем Он просит? 마가복음 4장 От 찾아보세요. Марка 4 глава. Страница 42. 자, 마가복음 4장 13절입니다. 13 стих, 4 глава от Марка, стих 13. И говорит им, не понимаете этой притчи, как же вам уразуметь все притчи? 앞쪽에 씨 뿌리는 비유입니다. То есть до этого он рассказывал о притче о сеятеле. 이 비유를 알지 못하는데 어떻게 모든 비유를 너희가 Он 알겠느냐? говорит, если вы не поймете этой притчи, как же вам уразуметь остальные притчи? 이 비유는 구원에 관계되는 사람의 마음입니다. То есть эта притча говорит о человеке спасенном, о его душе. 그리고 이 비유를 말씀하신 다음에 После этой притчи 4장 23절 읽어보죠. 4.23 сказано так, в 23 стихе. Если кто имеет уши слышать, да слышит. 어떤 사람은요, 말할 입이 있는 사람들은 말하라 이렇게 읽더라고요, 이거를. Кто-то читает так, кто имеет 말할 입이 있는 사람은 말하라. уста для того, чтобы говорить, да пусть говорит, типа. 뭐, Совсем наоборот. 교회 와가지고 웬 할 말이 그렇게 많은지. Почему столько много слов у человека, который приходит в церковь? 여기 보세요. 들을 귀 있는 자는 А 들으랍니다. тут же имеется в виду, кто имеет уши слышать, да слышит. 왜 이 말씀은요, 음악에서 그 음악 방금 피아노 Ну, 쳤는데 как раз у нас, 스타카토 아세요? знаете, 스타카토? да, понятие стаккато 음보 музыкальное, 위에, да? 음표 위에 점 찍어져 있는 거. Когда вот раз, вот этот 아니, значок с точка. точкой. 이거 있죠. 이거 어떻게 부르라는 말이에요. Как, значит, петь нужно, если стаккато? 하나하나 끊어서 정확하게 이야기하는 말이죠. Отрывисто. Вот, отрывисто, 그럼 да, 이게 지금 четко. 여기 들을 귀 있는 자는 들으라 그 말이 무슨 말이에요? Поэтому что означает? Если кто имеет уши слышать, да 교회에 слышит. 참여한 그리스도인들에게 스타카토처럼 말씀하신다 그 말이에요. То есть Господь будет говорить как стаккато в свои слова 이게 중요한 людям, 거예요. находящимся в 들을 귀 церкви. 있는 자는 들을지어다. То есть это очень важно понять. Если кто имеет уши слышать, да слышит. 모두가 귀가 있는데요. Вот у всех у нас есть 한번 уши. 귀 있는지 Так, 만져보세요. проверьте свои уши на месте. 근데 이게 듣는 귀인지 Вот эти, но вопрос в том, эти уши слышат, 안 듣는 귀인지. либо не слышат. 그러니까 많은 귀가 있는데 듣는 귀도 있지만 안 듣는 Получается, 귀도 есть 있으니까 이 말하는 множество ушей, 거예요. есть уши, которые не слышат, поэтому так и сказано. 자, 그래서 들을 귀 있는 자는 들으라. Итак, если кто имеет уши слышать, да слышит. 그 다음에 우리한테 또 한 가지 당부하고 있습니다. Далее еще что требуется от 24절, нас 24절입니다. в 24 стихе. И сказал им, замечайте, что слышите, какую меру мерите, такую отмерено будет и вам, и прибавлено будет вам, слушающим. 귀 있는 자는 들어야 되는데 Итак, кто имеет уши, должен слышать, 무엇을 듣는가 조심하라 но 그랬어요. должны быть очень внимательны, что же он слышит, замечайте, что слышите. 무엇을 들어야 됩니까? Что он должен слышать? 기록된 말씀을 들어야 되는 Он 거예요. должен 기록된 말씀. то, что написано, должен слышать.
기록되지 아니한 것들은 А то, что не написано, 명확하게 기록되지 않은 것들은 무엇이든지 일단은 위험하다라고 생각해야 됩니다. нужно считать, что если что-то не написано, прежде всего несет какую-то опасность. 듣기만 하는 것이 아니고 Поэтому вопрос не в том, что ты 무엇을 слышишь, 듣는지도 반드시 스스로 생각하라는 а 얘기입니다. еще сам 조심하라. человек должен быть очень внимательным тому, что он слышит. 우리 시대는 귀가 가려운 시대입니다. В наше время такое, 귀가 가려워요. наши уши постоянно чешутся, да, если 그래서 так буквально сказать. 귀가 가려워가지고 자기가 쫓을 스승을 쫓는다고요, Вот 스스로. уши так чешутся, и ты сам ищешь учителя, который бы тебя научил, 그렇게 наставил. 하나님께로부터 떠나간 사람들이 많아요. И поэтому вот так очень много людей, которые отходят от Бога. 그렇게 곁길로 간 사람들이 역사 속에 많이 있기 때문에 Поскольку в истории церквей было очень много людей, которые шли по другому пути, 무엇을 듣는지 생각하라고 얘기한 거예요. поэтому тут и сказано, замечайте, что слышите. 우리 시대는요, 학문이 В 발달했고 наше время наука очень развита, 그리고 많은 문명의 발달이 아주 최대화되어 있는 цивилизация 상황이란 достигла 말이에요. высочайшей вот такой высоты, если так сказать. 하룻밤 자고 나면은요, 지식이 바뀌어 버려요. Когда ночью утром просыпаешься, получается, какие-то знания тут же поменялись. 그러니까 사람들이요, 굉장히 머리가 이 머릿속에 든 게 많아요. И поэтому очень много что у человека вмещается в голове. 그러니까 이 머릿속에 든 걸로 뭘 합니까? А что нужно, что человек делает с тем, что он вместил в голову свою? 하나님의 말씀을 판단하려고 들어요, 사람들이. Человек хочет судить Слово Божие, да? 그러다가 곁길 가는 А 거예요. потом идет сам по другому 그 пути 사람들은 совершенно. 자기 생각을 따라가는 사람입니다. Получается, этот человек идет на поводу своих мыслей уже. 여러분, 성경이 하나님의 말씀이라면 Если, смотрите, если Библия это Слово Божие, 여러분 그거 인정하세요? вы же признаете это, да? 성경이 하나님 말씀입니까? Слово Божие, то есть Библия это Слово Божие, 그러면은요, тогда, 거듭난 사람은 если мы спасенные люди, 그 말씀이 이해가 되지 않아도 даже если непонятно порой бывает слово это, да? 순종하고자 하는 마음이 있어요. Но 먼저. хотя бы желание, прежде всего, должно быть послушным этому слову, 이해가 안 돼도 даже если непонятно. 하나님의 말씀이니까 어려운 Поскольку, 부분이 있을 수밖에 ну, 없잖아요. это Слово Божие, поэтому, естественно, там будут какие-то непонятные, трудные моменты в понимании. 거듭난 사람은 순종이 먼저입니다. Но для спасенного человека, прежде всего, послушание. 그리고 그 다음에 이해가 뒤따라오는 А 거예요. потом уже следует понимание. 만약에 이 세상 사는 동안 이해 못하면 Если пока я живу в этом мире, я что-то не пойму, 주님 만나면은 서로 얼굴을 보는 것처럼 서로 когда 맞대고 уже 말할 거라고 했으니까 그때 알게 встречусь 될 с Господом 거예요. лицом к лицу, вот тогда уже будет все понятно. 우리가 성경 모든 것을 다 명확하게 알지 못하는 게 사실이거든요. Но это нормально, то, что мы все не можем охватить то, что есть в Библии, понять. 그 영혼이 하나님께 굴복이 되지 않은 사람 특징이 뭔 줄 아세요? Вы знаете, особенность тех людей, у которых душа не покоряется Господу. 하나님 말씀이 이러하시다라고 기록이 돼 있습니다. Когда говорит, что написано так, Господь говорит вот так, написано. 그러면 빠 모이무가 나와요. Но они говорят, а вот по-моему, 빠 모이무가 왜 나와요? зачем нужно это по-моему? 하나님이 Если Господь 계신다면서요. дал откровение 성경이 свое 진리라면서요. и говорит, что Библия это истина, 왜 빠 모이무가 а зачем 나오냐고요? тут еще его мысли, по-моему? 빠 나쉐무 빠 모이무 그게 하나님께 굴복되지 않은 마음에서 나온다는 걸 알아야 Получается, 돼요. что человек с душой не покорился Богу. Отсюда все исходит. 구원받은 사람은 Потому что рожденный свыше человек 당장에 순종하지 못할지라도 даже не может быть, проявить послушание тут же, да? 시간이 지나서 결과적으로 그 말씀에 순종하는 영혼이에요. Но 순종하는 со 마음을 가지고 временем, 있어요. да, все равно он придет к этому послушанию, если он рожден свыше. 근데 끝까지 빠 모이무 Но 빠 если- 나쉐무 하는 사람들 있잖아요. Вот если люди, которые до конца настаивают, говорят, по-моему, по-нашему, 구원받지 않은 영혼입니다. то, скорее 구원받지 всего, 않은 душа 영혼. не получила спасения. 구원받은 사람이 어떻게 하나님 말씀에 결과적으로 끝내 순종 무릎을 Ну 꿇지 как 않을 수가 это? 있어요. Спасенный человек не может покориться, в конце концов, перед Словом Божьим. 끝까지 하나님 말씀에 순종하지 않는 영혼은 누구에게 속한 거예요? Поэтому, если душа до конца не покоряется Божьему Слову, тогда кому принадлежит она? 이 세상에 속한 영혼입니다. Она принадлежит этому миру, эта душа. 더 на아가면 마귀에게 속한 Но если 영혼이에요. дальше пойти, принадлежит дьяволу. 그는 속고 있는 자다 그 То есть, 말이에요. получается, он обманут 진리에 대해서 дьявола, 속고 있는 겁니다. обманут насчет истины. 그러니까 하나님 말씀에 대한 내 태도가 어떠한가를 보면 분명하게 알 수 있어요. Поэтому можно четко понять, каков человек, если смотрим его в отношении к Слову Божьему. 내가 어떤 영혼을 가졌는지. Какая у меня душа? 자, 그래서 들을 귀 있는 자는 들으라 Поэтому, если 그랬습니다. кто имеет уши слышать, слышит.
그리고요. 듣는 것이 1차적으로 중요한 것을 강조하지요. Итак, первостепенно очень важным является уметь слышать. 씨 뿌리는 비유도요. 네. 겉으로는 듣는 것 같아요. И вот притча сеятель, да, вроде внешний человек слышит. 근데 사실은 안 듣는 모습을 드러낸 거잖아요. 사실. Но потом выясняется, что на самом деле душа его не слушала. 어떤 사람은 이렇게 그리스도인들의 모임 가운데서 주일에 말씀 가운데서 나와서 들어요. Вот есть люди, которые, да, приходят на воскресное служение, находятся среди людей, слушают вроде бы. 그런데 생각이 안 바뀌어요. Но мысли его не меняются. 그리고 생활도 안 바뀌어요. И жизнь не меняется. 왜 그럴까요? От чего это происходит? 왜 생각도 안 바뀌고 생활도 안 Почему ни мысли, 바뀌어요? ни жизнь его не меняются? 하나님 말씀에 굴복되지 않은 마음이기 때문에 Потому 그런 что 거예요. его душа так и не покорилась Слову Божьему, не подчинилась. 안 바뀌는 사람은요, 마음의 변화와 삶의 변화가 없는 사람은 Если человек не меняется, нет изменений ни в душе, ни в жизни его, 사실은 거듭나지 않은 거예요. тогда получается фактически он не спасенный человек. 지식이 오를지라도 Пусть у него знания будут правильные насчет спасения, 지식을 다 가지고 있을지라도 будет иметь все даже знания, 바뀌지 않는 마음은요, но если душа не меняется у него, 주님이 역사하는 마음이 아닌 겁니다. то есть получается, что в его душе Господь Бог не 그래서 각 действует. 사람이 들어야 될 책임이 있습니다. Поэтому у каждого у нас, мы с каждым несем ответственность, что будем слушать, 이런 будем ли мы слышать. 의미에서 교회는 뭐냐? С этой точки зрения церковь что представляет? 믿는 마음으로 하나님의 말씀을 올바로 듣기 위해서 모여들고 귀를 여는 곳이에요. То есть это место, когда я прихожу с верой, да, я хочу правильно понять Слово Божие. Для этого я открываю свои уши. 그래서 들을 준비를 하고 오는 게 필요한 То 거예요. есть очень важно, чтобы я шел с готовностью слушать. 그래서 몸을 덜 피곤하게 하고 И чтобы тело твое сильно не уставало. 뭐 자꾸 졸면은 사탕이라도 호주머니 하나 들고 Да? 오고 Если хочется все время дремать, ну хотя бы сам с кулечком конфет прийти карамели. 뭔가 잠을 쫓을 수 있는 방법들을 Но 그 другие 마음이 способы 있어야 되는 придумать, да, 거예요. чтобы ты отогнал всякую дремоту. Вот 그리고 с этим настроем нужно 기도해야 돼, прийти. 기도. Ну и молиться надо. 하나님, 제게 필요한 말씀을 Господи, 허락해 주십시오. дай мне, Господь, нужны мне слова. 제게 필요한 말씀을 받아들일 수 있도록 도와주십시오. Помоги мне, Господь, чтобы я мог принять эти нужные для меня 그런 слова. 깨어있는 마음 아니잖아요. А если у тебя душа не пробуждена вот так вот, да, 그러면은 습관돼 버립니다. тогда все уходит в привычку. 맨 듣는 그 말씀이 그 말씀 같아져 И 버리는 кажется, 거예요. что ты постоянно слышишь одно и то же слово. 그래서 네 마음을 넓게 열라 그 말이 무슨 И поэтому, 말이겠어요? когда говорится, открой широко свое сердце, 말씀 들을 마음이 있어야 되는 거예요. чтобы это сердце было готово слышать Слово Божье. 모이는 것 중요하고 앉아 있는 것 중요하지만 Важно, конечно, собираться, сидеть на месте. 들을 마음 없으면 아무 소용 Но 없어요. если нет желания слушать Слово, какой толк? 여기 컵이 있는데 Вот здесь есть кружка. 컵 딱 뒤집어 놓고요. А когда человек переворачивает эту кружку, 비가 소나기가 와도요. и даже дождь будет, ливень литься, 그 뒤집어진 컵에는 물 한 방울도 안 ни 들어가는 одна 거예요. капля водички не соберется в этой кружке опрокинутой. 우리가 똑같이 주일에 모이지만 Вот все мы собираемся в воскресенье. Да? 내가 주님 앞에서 어떤 마음으로 앉아서 듣느냐가 매우 중요한 거예요. Очень важно, с каким настроем я сейчас сижу, будучи готовым слушать Слово 왜 Божье. 좋을까요? Почему иногда хочется спать, тянет поспать? 물론 드물게 피곤한 경우도 Ну, 있겠죠. бывают редкие случаи, когда человек подустал физически. 그런데 Да? 준비되지 않은 거예요, 사실은. Но получается, на самом деле он не подготовился к слушанию. 그냥 습관일 수도 있는 Просто по 거고 привычке уже. 감각이 없는 것일 수도 То есть 있는 он может 거고 быть вообще бесчувственный какой-то. 그러면 다행인데 Ну ладно бы, если вот так было бы, да? 구원받지 않은 마음이라면 큰 А 문제잖아요. когда человек еще не получил спасения, да, это 왜? огромная 구원받은 проблема. 사람은요. 구원받은 사람은 Почему? Потому что спасенный человек, 귀가 달라요. вот у 귀가. него уши уже по качеству другие. 어떤 사람은 혀가 발달해가지고요. У кого-то язык его развит, да? 그 맛있는 음식들을 잘 분별하잖아요. Ночью может различать, где вкусная пища, да? То есть, 혀가 맛을 분별합니다. да, действительно, язык различает вкусы, да? 근데 구원받은 사람은 А вот спасенный 귀가 человек, 말씀을 분별하도록 돼 у него 있어요. уши должны уметь хорошо различать слово. 왜? 귀를 열고 있기 때문에. Почему? Потому что уши открыты уже у 그래서 него. 이것이 진리의 말씀인지 아닌지 분별하도록 돼 있어요. То есть уши устроены так, чтобы различать, это слово истина, либо нет. 구원받은 사람에게 하나님이 기본적으로 주신 능력입니다. То есть это основная вот та способность, которую Бог дает
спасенному человеку. 사람들이 어떤 말씀을 듣고 좋았다 하는 거 가만히 보면은요. Когда люди говорят, да, что вот услышали такое-то слово, им очень 그 понравилось. 사람이 어떤 귀를 가지고 있는지 알아요. И можно узнать, какое ухо у него на самом деле. 열린 귀인지 닫힌 귀인지 알게 돼 있어요. То есть можно узнать, это ухо у него открытое, либо закрытое. 이사야 성경 50장입니다. Исайя 50 глава. 이사야 성경 50장 4절에서 5절입니다. Исайя 50 глава, стихи 4-5, страница 722. Глава 50, стихи 4 и 5. 722 страница. Господь Бог дал мне язык мудрых, чтобы я мог словом подкреплять изнемогающих. Каждое утро Он пробуждает ухо мое, чтобы я слушал подобно учащимся. Господь Бог открыл мне ухо, и я не воспротивился, не отступил назад. 이사야가 하나님께 학자의 혀를 달라고 했습니다. 학자의 혀. Исайя просил, видимо, у Бога дать ухо подобно учащимся. 사람들을 하나님의 말씀으로 돕고자 했던 거예요. То есть он хотел этим Словом Божьим помочь людям. 근데 학자의 혀를 가지려면 Но чтобы иметь вот это ухо, 뭐가 먼저 필요해요? язык мудрых, что нужно прежде всего? 내 귀를 먼저 깨우쳐야 되는 거예요. Ухо нужно пробудить сначала. 그리고 아침마다 То есть 깨우치시되 каждое утро, чтобы он пробуждал меня, Господь пробуждал, да? 학자같이 알아듣게 И 하시는 чтобы 거예요. пробуждал ухо мое, чтобы я слушал подобно учащимся. 학자와 같은 혀를 가지려면은요, 요 귀가 열려야 되는 거예요. Итак, чтобы иметь язык мудрых, нужно, чтобы ухо было открытым. 근데 5절에 보면 주 여호와께서 나의 귀를 열으셨으므로 Но в 5 стихе написано, Господь Бог открыл мне ухо, открыл 주님이 мне ухо. 언제 우리 귀를 А 열었습니까? когда Господь Бог открывал нам ухо, когда 언제 открыл, 성경 말씀이 이해되기 시작하던가요? когда мы стали понимать Слово 사람이 Библии, 구원받을 때 когда человек получает спасение, 주님이 에바다 하신 거예요. это 에바다. буквально Господь говорит «Ефафа». 성경에서 에바다 Да, 아시죠? в Библии, да, встречается это слово 마가복음 «Ефафа». 7장에 От Марка 7 главе, 귀 멀고 혀가 어눌한 사람 когда косноязычный, глухонемой подошел к нему, да, 예수님 만났어요. он встретился с Иисусом, 예수님이 에바다 Иисус сказал «Ефафа», 열리라 그 말이에요. то есть 열리라. означает «откройся». 그러니까 귀가 고침을 받고 Вот его ухо, слух исцелился. 귀가 나으니까 혀에 맺힌 것이 풀려서 말을 한다고 И 이렇게 돼 когда у 있단 него 말이에요. пришел слух, значит, да, восстановился он, то, что было косноязычным язык, все это восстановилось. 이것이 거듭날 때 이루어지는 일이거든요. Вот это происходит при рождении свыше. 우리가 거듭날 때 Когда мы рождались свыше, 하나님께서 우리 귀를 고치셔요. Бог сначала исцеляет ухо 하나님 наше. 말씀을 알아듣게 만드셔요. Он делает так, что мы стали понимать 그리고 Слово 하나님 Божье. 말씀을 분별할 능력을 И 주셔요. дает нам способность различать Слово 그래서 Божье. 혀에 맺힌 것이 풀려서 하나님에 대해서 말하게 돼 있는 То, что 거예요. у нас застревает в языке, все это восстанавливается, и мы начинаем слышать Слово 주를 믿는 Бога. 자는 마음으로 믿고 입으로 시인한다 그렇게 돼 있잖아요. Напишет, что сердцем исповедует, сердцем верует, устами исповедует, да? 마음으로 믿고 입으로 시인한다 То 그랬잖아요. есть сердцем верует, устами исповедует. 입으로 어떻게 시인을 А 해요? как можно устами исповедовать? 입술에 말이 바뀌어 То 버려요. есть у тебя слова будут меняться. 이것은 거듭난 사람만이 알 수 있는 거예요. То есть об этом может знать только рожденный свыше человек. 내 입술에 말이 바뀌었는지, Вот насколько изменилась моя речь, слова 구원받기 уст 전과 моих, да? 똑같은지. Либо они те же, что были до спасения. 그 사람 말하는 거 들어보면 알 수 있어요. То 구원받은 есть 거. по 왜 речи этого 몰라요? человека, да, можно судить, да, изменился человек или нет. 귀가 열린 사람은 Если у человека открыто ухо, 새로운 듣는 귀를 가지고 교회로 모여들게 되는 то есть он 겁니다. уже приходит как бы с новым ухом, да, настроенным на то, чтобы слышать 주의 новое. 말씀이 꿀송이보다 달다는 말이 무슨 말인지 Что 알게 돼 означает, что 있어요. Слово Господне слаще меда. 정말로 Нужно понимать это. 내가 꿀을 먹진 않았지만 Может быть, я даже не ел этот мед. 우리가 성경을 가까이 하는 가운데 주님의 말씀이 꿀처럼 달다는 걸 경험한다고요, 실제로. Но человек на самом деле испытает, что когда он приближается к Слову Божьему, что Слово будет у него слаще всякого меда. 내가 말씀을 분별할 줄 알고 Если умею различать Слово, 혀에 맺힌 것이 풀려서 성경의 말을 하게 되고 если был косноязычный, теперь все это 주님의 말씀이 разверзается, 꿀송이처럼 단 그런 경험이 있느냐고 물어보셔야 я 돼요. буду говорить слова Божьи, либо теперь эти слова кажутся для меня как мед. То есть об этом нужно расспрашивать человека. 그 사람은 성경에 붙잡히게 돼 있어요. 하나님 말씀에 붙들리게 돼 Тогда 있다고요. этот человек будет просто застигнут, да, вот этим Словом Божьим, Библией. 이것보다도 더 확실한 구원의 증거가 어디 Но 있어요? это же является самым явным доказательством спасения. 그래서 구원받은 사람은 Поэтому
что рожденные свыше люди, 성경에 붙잡히게 돼 있어요. 하나님 они 말씀에 просто 붙잡힌다고요. застигнуты этим Словом Божьим, Библией. 그래서 일단 듣는 겁니다. 교회에서는. Итак, в церкви прежде всего мы слышим. 그다음에 일곱 교회 주는 메시지를 한번 보세요. Давайте посмотрим насчет посланий семи церквам. 하나님이 예수님이 가라사대 그랬고 Когда Господь говорит, Господь сказал, 성령이 교회에게 하는 말씀을 들을지어다 и 마지막에 Он говорит, и то, что Дух говорит церквам. 그 사이에 교회에 주시는 말씀이 있어요. 그 가운데. И вот в середине этого есть то послание, которое Бог говорит церквам. 그래서 이것은 세상에 살지만 세상에 속하지 않은 그리스도인에게 주시는 영적인 가르침입니다. То есть хоть мы живем в этом мире, да, но Господь Бог дает какое-то нам духовное научение, нам, живущим в этом мире, верующим 이렇게 людям. 말씀하신 거예요. Он так говорит. 먼저 칭찬 나오죠. Сначала Он хвалит вроде церкви, 그 да? 다음에 바로 잘못된 거 바로 Потом, если 잡지요. что-то неправильно, Он пытается указать, исправить. 그 다음에 약속 나오죠. А затем в конце идет обетование Его. 그리스도인들이 교제할 때 이 Вот когда христиане общаются, 순서로 하면 좋겠어요. 이 хотелось бы, 순서. чтобы они соблюдали вот этот порядок при общении. 자매님 그것 좀 고쳐요 이렇게 하는 것보다는요. Прежде не сказать сначала, да, сестра, вы бы могли это исправить в своем, 먼저 그 자매의 좋은 점들을 쭉 сначала 살펴서 얘기를 하고 понаблюдать, какие у него достоинства у этой сестры, да, у этой сестры, потом указать на эти, похвалить. 그런데 요거 한 가지만 Ну вот хотя бы одно, 이렇게 바로 да? 잡고 А потом уже сказать, что вот это бы хотелось бы, чтобы вы исправили. 주님이 말씀하신 이런 패턴으로 얘기하면 좋을 거예요. Вот как вот Господь говорит, вот, да, вот так вот сказать, было бы хорошо, если бы в 근데 таком ракурсе общались. 뭔 얘기 두 마디만 하면 눈 커지고 막 목에 핏대 세워가지고 막 손가락 올라가고 그렇게 하니까 안 되는 Два 거예요. слова только сказали, потом начинаются глаза расширяться, указывать пальцем, что-то говорить с пеной у рта, ну так не годится. 갈 길이 멀다. Ой, как далеко еще идти нам. 구원 받은 것 같은데 Вроде 갈 길은 получили 참 멀다. спасение, еще далеко-далеко нам идти. 언제나 저런 모습 벗어날까? Думаешь, когда же человек избавится от всего 언제나 этого? 예수님 말씀하신 것처럼 말할까? Когда он будет говорить так, как Господь говорил. 근심이 돼요, То есть 근심이. переживаешь. 그런 사람들 Просто, 보면은. когда смотришь на таких людей. 우리가 모든 것에서 변화돼야 됩니다. То есть во всех сферах мы должны меняться. 그래서 첫째는 긍정적으로 Первое, 칭찬하고 мы, значит, положительно, то, что мы хвалим. 그 다음에 교정 Затем где-то 바로잡고 исправлять нужно. 그 다음에 그 일을 하기 위해서 어떤 약속이 있는지 말해주고 А чтобы исправиться, нужно сказать, какие есть слова обетований Божьи. 가정 안에서도 마찬가지예요. Это, наверное, принцип и в семье должен соблюдаться. 결혼 생활이 오래되면은요 Если человек долго живет в супружеской жизни, в браке, 서론이 없어요, 서론이. то есть 앞에 нет 말이 никаких 없어요. предисловий нет, 하라 да? 말하라 Сразу 이렇게 начинает 치는 напрямую 거예요. говорить, 그 입술 고치세요. указывает, нужно, наверное, эти 고치세요. 옳지 уста 않은 거예요. стоит исправить. Это неправильно. 옳지 않습니다. 바꿔야 돼요. Неправильно такой подход. 그렇게 어떻게 사랑이라는 나무가 Ну, 키워지겠어요? как может тогда взрастить дерево под названием любовь? 그래서 Дерево любви. 하루에 한 가지씩 칭찬하는 말 하세요. 칭찬하는 Давайте 말. хотя бы взять 하루에 한 가지씩. за такой принцип. В день хотя бы говорить 부부간에. одно слово похвалы. Если вы супруги, да, похвалить кого-то. 그러면 절대 예. 이혼하는 일 없을 겁니다. Тогда никогда вы не разведетесь. 물론 이혼도 안 되지만 Конечно, нельзя вообще разводиться христианам. 결혼식은 잠깐이고 Но получается, что вот эта вот свадьба, это был кратковременный период. 결혼 생활은 오래예요, А 오래. ведь жизнь в браке, она долговременная. 그냥 습관 돼가지고 살지 말고요. Давайте не будем жить просто по привычке. 그다음에 아내한테 남편한테 바꾸라고 하지 Не 말고요. говорите, не требуйте от жены или от мужа, чтобы они менялись. 내가 바뀌면요 Сначала сами 상대방 поменяемся. 바뀌게 돼 И 있어요. тогда то, значит, визави тоже будет меняться. 칭찬합시다, 칭찬. Поэтому давайте будем хвалить друг 교회 друга. 안에서도 И в церкви то же 그 самое. 사람이 교만해지지 않을 만큼만. Лишь бы, чтобы этот человек не стал потом надмеваться, то, что его постоянно хвалят. 그 다음에 이제 Далее. 인자의 환상 속에서 И вот среди этого видения насчет Сына Человеческого, 가장 눈에 들어오는 것은 빛이에요. 빛. прежде всего, что бросалось в глаза, это свет, исходящий от Него, да? 촛대도 빛이 на고 И 있고요. когда эти светильники 여기 тоже 한번 우리 светили. 읽었던 본문 한번 봐보세요. Вернемся к этому основному тексту первой главы.
일곱 금촛대 사이죠. Откровение, да, среди 7 золотых светильников. 머리털 뭐 다 눈은 불꽃 같고 발은 빛난 주석 같고 뭐 전부 다 빛나는 것들이죠. Волосы белые, как белая волна, как снег, и очи, как пламя. Везде свет исходил, да? 이 주님의 빛이 나와서 교회를 뒤덮고 있는 겁니다. Получается, вот этот свет от Господа покрывает просто церкви. 그래서 창세기 첫째 날도 빛이 있으라거든요. И первой главы Бытия тоже описывается, да будет свет. 이것이 각 사람에게 와서 비치는 참 빛이 되었다고 요한복음은 И 말합니다. Откровение Евангелия от Иоанна говорится, что это стало истинным светом и пришло к людям. 선한 것을 보여주고 То есть показывается благое, добро показывает. 죄악된 것을 드러나게 하고 И этот свет позволяет что-то греховное 그리고 치유하게 돼 있습니다. делать явно, чтобы потом исцелять. 즉 주님의 교회는 То есть церковь Божия, Господа. 주님의 빛이 바라고 있어요. 주님의 В этой 빛이. церкви, да, есть свет Господь. 그러니까 죄는 드러나게 돼 있고 Поэтому грех обличается. 잘못된 것들은 치유 바로 잡게 되어 Что-то 있는 неправильно 겁니다. исправляется, то есть исцеляется этим 그다음에 светом. 이제 이 교회에 어떤 칭찬이 있는가 한번 살펴보세요. И давайте посмотрим, как же идет, как хвалятся эти церкви. 각 교회에 내가 안다는 말로 시작합니다. Во-первых, каждой церкви, да, начинается «знаю дела твои». Там. 그래서 사회적인 상황들 그들이 놓여 있는 То есть здесь имеется в виду вот эта общественная ситуация, общество, где 그리고 церковь находилась 그들이 когда. 있는 교회의 내부적인 상황을 정확하게 알고 계셔요. И Господь четко знает, что внутри этой церкви, какие проблемы в этой церкви, обстоятельства. 거기 요한계시록 2장 2절에 보면은 Во второй главе, во втором стихе 내가 내 행위와 수고와 내 인내를 알고 이렇게 돼 있죠. 알고. сказано, знаю, говорит, дела твои, труд твой, терпение твое, да? 자, 그 다음에 Далее. 2장 9절 보시면은요. Во второй главе 9 стихе. 내가 내 환난과 궁핍을 아노니 Знаю опять твои дела и скорбь и нищету. 그 각 교회마다 하나님이 예수님이 안다고 얘기를 То есть 했어요. насчет каждой церкви Господь говорит, что знает, знает Он. 우리의 머리털까지 세신 바 되시기 때문에 Поскольку Господь считает каждый волос нас, 내 개인뿐만 아니라 교회가 어떠한 것을 안다는 то 겁니다. получается Господь знает не только мои личные обстоятельства, а то, что происходит в церкви. 그런데 무엇을 칭찬했을까요? А насчет чего Он тут хвалит? 이 칭찬한 것들이 그리스도인의 삶에서 혹은 교회 가운데서 반드시 드러나야 되는 것들입니다. Вот то, что Он похвалил, это должно быть характерным для каждой церкви. 자, 2장 2절, 3절 읽어봅시다. 2 глава, 2-3 стихи. «Знаю дела твои, труд твой, терпение твое, и то, что ты не можешь сносить развратных, испытал тех, которые называют себя апостолами. Они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил, и имеешь терпение, и для имени моего трудился, и не изнемогал». 자, 주 안에서 수고한 것을 칭찬해서 То 수고. есть Он хвалит за труд, Господи, да? 그 다음에 인내한 것을 За 칭찬해서. терпение также Он хвалит. 그 다음에 성실한 것을 И за 칭찬해서. верность также Он хвалит. 그 다음에 경각심을 가지고 거짓 교훈에 휩쓸리지 않은 И за 것을 то, что они были 칭찬했잖아요. бдительны, да, то, что они не попадали под лжецов, там, 그러니까 под влияние лжецов. 수고가 있어야 되고 Поэтому требуется труд, да, 인내도 каждой 있어야 церкви. 되고, Терпение должно быть. 이 성실함도 있어야 되는 И 거예요. верность, 그리고 постоянная верность должна 거짓 быть. 교훈을 받아들이지 않게 И 깨어 있어야 되는 거예요. должны быть всегда бдительны, чтобы не принимать лжеучений. 이게 교회와 그리스도인의 삶에서 드러나야 되는 Вот 겁니다. это то, что должно происходить обязательно в церкви и верующих людях. 2장 9절 보시죠. 9 стих тут же читаем. «Знаю твои дела и скорбь, и нищету. Впрочем, ты богат, и злословие от тех, которые говорят о себе, что они иудеи, а они не таковы, но сборище сатанинское». 가난한 것이 있었고 То есть была нищета, 그 다음에 고난이 있었어요. потом была скорбь, 그런데 용감하게 그 고난을 감당했죠. но Смирнской церкви смогли смело или отважно преодолеть эту скорбь. 이게 칭찬입니다. Вот за это он хвалит. 그러니까 우리에게 고난이 있을 거예요. Поэтому и у нас могут быть скорби, 경제적인 어려움도 있을 какие-то 거예요. материальные трудности могут 그런데도 быть. 주님을 향한 마음은 여전히 똑같아요. Но все так же у нас остается неизменным отношение наше сердце к Богу, Господу. 용감하게 고난을 통과하는 겁니다. То есть человек отважно переносит эту скорбь. 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 И путь мой знает только Он. 내가 나의 가는 길을 갑자기 생각이 안 난다. 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 그가 나를
단련하신 후에는 내가 정금같이 나오리라. Да, и после того, как он будет испытать меня, я выйду как чистое золото. 욥이 그 얘기하잖아요. Иов так говорит. 우리를 단련하시는 일이 있기 То есть, 때문에 поскольку мы закаливаемся, да, через свою жизнь, 가난과 공핍을 통과할 때 когда проходим через нищету, через скорбь, 이걸 잘 и 견디면 когда мы все это хорошо перенесем, 주님이 나를 정금같이 나오게 하실 Бог 것이다. сделает так, что сделает из меня чистое золото. 그래서 불을 통과한 금입니다. 연단. Это золото, прошедшее через огонь. 그래서 우리 시대에는요 불을 연단한 금을 사라고 라오디게아 교회 그렇게 얘기한 И насчет 거잖아요. Лаодикийской церкви написано, да, что купи ты золото огнем 그래서 очищенное. 그런 일이 있을 것을 각오해야 됩니다. То есть нужно быть готовым к таким делам. 그 다음에 2장 13절 보시면 13 стих. «Знаю твои дела, и что ты живешь там, где престол сатаны, и что содержишь имя мое, и не отрекся от веры моей, даже в те дни, в которые у вас, где живет сатана, умершлен верный свидетель мой Антипа». 여기 지금 버가모 교회 안디바라는 형제가 있었습니다. 안디바. Кажется, был брат один Антипа в церкви, Пергамской церкви. 그런데 죽임을 당하면서까지 용기 있게 증거를 했어요. Но даже когда его убивали как мученика, все равно он мог свидетельствовать смело. 그러니까 용기 있는 증거. То есть смелое свидетельство. 이것도 칭찬 대상입니다. Вот за это тоже хвалит 그리고 Господь. 이것이 드러나야 될 것들이에요. И вот то, что мы должны вот это вот как раз 2장 являть. 19절입니다. 19 стих. «Знаю твои дела, и любовь, и служение, и веру, и терпение твое, и то, что последние дела твои больше первых». 나중 행위가 처음 행위보다 크다 그랬어요. Написано, последние дела твои 많다. больше первых. 이게 무슨 말이에요? О чем идет речь? 나중 행위가 더 많다 그 말은 Последние дела твои больше первых означают, 거듭난 이후에 제자로서 신앙이 성장했다는 얘기잖아요. 신앙이 имеется в виду, 성장. что если ты родился свыше, потом ты живешь как ученик, вера твоя становится зрелой. 그러니까 신앙의 성장도 И вера, 드러나야 됩니다. то есть ты должен показать рост веры своей. 그 다음에 3장 8절입니다. 3 глава, 8 стих. «Знаю твои дела, вот я отворил перед тобой дверь, и никто не может затворить ее. Ты немного имеешь силы, и сохранил слово мое, и не отрекся имени моего». 적은 능력이었지만 내 말을 지키고 내 이름을 배반하지 않았다. То есть ты немного имел силу, но ты сохранил слово мое, и не отрекся имени моего. 처음 구원 얻은 그 마음을 Когда твое сердце при спасении, да, 어떤 어려운 속에서도 несмотря на всякие трудности, 끝까지 그 믿음을 ты 지킨 до 거 конца 있잖아요. сохранишь свое сердце, веру свою. Да? 이것이 교회와 그리스도인에게 드러나야 될 Вот 것들입니다. это то, что церковь должна проявить. Да? 다시 간단하게 얘기해 볼게요. Еще кратче скажем, 수고하고 попроще. 인내가 있어야 되고 Во-первых, должен быть труд, терпение. 그리고 성실해야 되고 Должна быть верность. 그 다음에 거짓 교훈에 대해서 깨어 있어야 된다고 И должна быть 했습니다. бдительность насчет лжеучений. 그 다음에 환난과 궁핍 중에서 용감하게 고난을 이겨내야 И 된다고 смело 했습니다. нужно преодолевать скорбь и нищету. 그리고 어떤 상황 속에서도 용기 있게 예수 그리스도를 И в любых 증거해야 됩니다. обстоятельствах должен смело уметь благовествовать об Иисусе Христе, свидетельствовать. 제자로서 신앙이 성장해야 И 됩니다. как ученик ты должен, вера у тебя должна расти. 그 다음에 처음에 주님을 향해서 품었던 그 마음이 주님 만날 때까지 똑같아야 되는 거예요. То есть твое сердце, когда было при встрече с Господом, чтобы ты сохранил до конца, до встречи с Ним. 이것이 칭찬이었습니다. Вторую встречу с Ним. 이것이 우리 안에 나타나야 되는 거예요. Вот за это Господь хвалит. Это то, что мы должны проявлять в своих 그 다음에 церквах. 두 번째로 책망이 있습니다. И вторым моментом идет уже укоризненно. Да, то есть 에베소서 2장 다시 보시죠. порицает Господь Бог. 2장 4절에 보면 2 глава 4 стих 그러나 смотрим. 너를 책망할 것이 있나니 Но имею против тебя, говорит. 이것은 바로 잡아야 될 것이 있다 그 Здесь 말이에요. имеется в виду, что мне нужно тебя как бы исправить. 내가 구원받고 교회 안에 들어갔을 때 Когда я получил спасение, вошел в жизнь церкви, 세상에서 가지고 들어가는 죄도 있거든요. есть грех, который я привношу вместе с миром, 그런데 да? 신앙 생활을 하는 가운데서도 Но уже живя духовной жизнью даже, 죄가 가지고 있는 죄들이 있어. 나오는 죄가 все 있어. равно вот грех опять он работает. 그러니까 교회는 거룩한 분위기 속에서 사실은 살고 싶어 합니다. Конечно, церковь хочет находиться в святости, да, чтобы было все 그런데 свято, но 스스로 거룩하게 되는
되는데 관심이 없는 사람들이 가끔 들어올 수가 있어요. Но в церковь могут входить люди, которых абсолютно не интересует вот это освящение. 그들은 거룩함에 대해서 관심이 없습니다. Они безразличны к это освящению, к 그들은 사랑에 святости. 대한 욕구가 У 없어요. них нет вообще желания любить кого-то. 그리스도인의 기쁨에 대해서도 관심이 У 없어요. них нет интереса, то есть они безразличны к радости насчет Иисуса Христа. 각각의 교회에 책망할 거리들이 있었기 И 때문에 поскольку каждая церковь была достойна порицания, 바로 잡아야 됩니다. а нужно было все это исправить. 그런데 중요한 거는요. Но это очень важно, что еще. 성령을 잃어버린 다음에도 Даже после того, как человек потерял Святого Духа, 여전히 종교적인 모양을 유지하고 он 있는 все 거예요. так же вот поддерживает религиозный вид. Да? 우리가 얻은 성령을 잃을 수 있다는 말이 아니고 Я не говорю, что если мы получили от нас же Святого Духа, мы можем потерять. 성령의 역사가 그쳤는데도 Имеется в виду, что вот действие Святого Духа уже прекратилось, но 성령의 역사가 점점 줄어들고 있는데도 то есть все время сокращается вот это действие Святого Духа у него, 그런 да? 것들을 가슴 아파하는 대신에 И вместо того, чтобы болеть всем сердцем из-за этого, 어떤 종교적인 경건한 он 모양새를 딱 갖추고 принимает 있는 вот 거예요. это вот, знаете, 이것이 계속되는 благочестивый 거예요. религиозный вид и успокаивается этим. 그래서 우리를 살펴야 됩니다. 교회는. Поэтому в церкви мы должны каждый наблюдать за собой. 여기 7교회 전부 대부분 문제가 있었잖아요. Вот каждый почти из 7 церков, да, церквей были проблемы. 버가마하고 Почти. 빌라델피아 제외하고는 다 Единственное, что 책망받았단 말이에요. только Смирская и Филадельфийская церковь не была достойна порицания. 주님께 무엇이 문제가 됐을까요? Тогда что же было проблемой для Господа? 에베소서 2장 4절에 보면 Ефесянам 2 главе, в 4 стихе, 너를 책망한 것이 있나니 너의 처음 사랑을 버렸다. насчет Ефесской, да, что вот 처음 사랑을 버렸다. имей против тебя то, что ты оставил первую любовь. 그러니까 첫사랑을 твою. 구원 얻은 그 처음 받은 그 사랑을 Вот эту 끝까지 가져가는 первую 거예요. любовь, которую ты да, получил при спасении, ты оставил, надо было донести до конца. 그 다음에 버가모 교회는요. А вот насчет Пергамской церкви. 거기 사단의 해가 있다 Он 그랬거든요. говорит, что вот у тебя насчет 14 стиха, наверное, да? 14절 한번 보시죠. 14 стих, давайте прочитаем, 2 главе. «Но имею немного против тебя, потому что есть у тебя там держащееся учение Валаама, который научил Валака вести соблазн сынов Израиля, чтобы они ели идолы жертвенные и любодействовали». 14절에 발람의 교훈이라 Вот 그랬습니다. здесь есть, речь идет об учении Валаама. 15절에 니골라당의 А 교훈이라고 в 했습니다. 15 речь идет уже об учении Николаитов. 이게 거의 같은 Ну, это 거예요. почти схожее 그렇죠. учение. 잘못된 가르침에 관심을 안 가진 거예요. То есть они были равнодушны, да, насчет неправильных учений. 교회 안에는 잘못된 가르침이 들어올 수가 있는데 Потому что церковь может войти неправильное учение, 그거를 그대로 방치해 버리는 거예요. но они все на это не обращали внимания, спокойно 그래서 책망을 받은 относились 겁니다. к этому, и поэтому за это Бог 우리가 порицает, 복음을 Господь. 전해야 되는 거 맞아요. Это верно, что мы должны благовествовать. 그런데 또 한 가지는요. А еще одно, 성경과 다른 가르침이 교회 안에 오는 것을 мы должны 막아야 됩니다. 방어해야 действительно 돼요. остановить преграду, защиту поставить неправильному учению, которое может входить через кого-то в церковь. 복음을 순수하게 전해야 될 뿐만 아니라 Мы не только должны чисто, да, доносить 그 Евангелие, 순수한 복음을 지키는 것도 우리 몫입니다. но 교회 ведь наша 몫인 거예요. задача, обязанность хранить это чистое Евангелие в 그런데 церкви. 잘못된 가르침이 들어와도 내버려 두면 안 되는 Но когда 겁니다. снисходительно относятся к тому, когда видим, что неправильное учение вошло, это не годится. 두아기라 교회는요. А вот церковь Фиатири, Фиатирская церковь, 20절에 в 20 стихе. 자칭 선지자라고 하는 여자 이세벨을 받아들여 가지고 행음하게 했다 그랬죠. Ну, то есть они попускали жене Изавели, называющей себя пророчицей, да, и любодействовать, и 교회 есть 안에 идолы жертвенные. 도덕적으로 옳지 않은 것을 그대로 내버려 둔 거예요. И получается, что то, что было аморальным в церкви, на это не обращали внимания. 에베소 교회는 첫사랑, И насчет Ефесской церкви, это первая любовь. 그 다음에 버가모 교회는 잘못된 Пергамская 가르침, церковь, неправильное 그 учение. 다음에 두아디라 교회는 부도덕입니다. 도덕. Фиатирская церковь, 도덕적으로 аморальное 옳지 않은 거. что-то. 그 다음에 사대 교회는요. А вот церкви Сардийской, 무감각해진 거예요. то есть 무감각해진 거. бесчувственность как бы. 그래서 거기 3장 1절에 보면은 네가 살았다 하는 이름은 В 가졌지만 3 죽은 главе, 자로다. в 1 стихе, да, ты говоришь, что как бы ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. 그리스도인이라고 네가 말을 하고 Ты 있는데 говоришь, что ты христианин, 네 행동은 но твои дела
죽은 자와 방불하다. 죽은 Они 자 как бы 같다고 말해요. говорят, что ты мертв на 그래서 самом деле. 감각이 없어져 버리는 거 То есть, когда 있잖아요. вот эта вот чувствительность, да, пропадает, 그리스도인이 세상에서 살다가 보면 когда христианин живет в этом мире, 계속 하나님 말씀의 영향을 받아야 то 되거든요. есть нужно, чтобы без конца Слово Божие влияло на него. 하나님의 Да? 말씀이 우리 속에 풍성히 거해야만 То 되는데 есть нужно, чтобы Слово Божие обитало в полноте в нас. 세상의 풍속들을 가득 받아들여 Но когда 버리잖아요. принимаем вместо этого многие всякие обычаи этого мира, 그러면 무감각해져 и 버립니다. тогда человек становится бесчувственным. 그리고 혼동이 찾아오게 И 되겠어요. все, он 진리에 대한 начинает, 혼동. значит, путается насчет 그러니까 истины. 생활 속에서 감각이 없어져 버려요. То есть в этой жизни, да, он теряет всякую чувствительность к слову. 그래서 무감각해진 걸 책망받은 И за 겁니다. это Господь Бог порицает за 그 бесчувственность. 다음에 라오디게아 교회는요. Насчет Лаодикийской церкви. 성령의 인도를 받고 살아야 되는데 Нужно жить, быть ведомым Святым Духом. 그런데 실제 욕심적인 부요함에 취해버린 거예요. Но когда ты уповаешь только на богатство плотское, 그 무슨 얘기냐면 о чем идет 만족, речь? 만족. То есть довольствуешься, 자기 да? 신앙에 대한 Ты 만족이에요. довольствуешься своей верой. 이게 우리 시대의 특징입니다. Это особенность наших церквей, 그래서 нашего времени. 그 그리스도인이라고 하는 사람들 보세요. Вот посмотрите на христиан. 다 자기 만족을 가지고 있어요. Они все как бы самодовольны, 자기는 잘 믿는다고 что 생각해요. считают, что вот они-то как раз правильно 이게 우리 веруют. 시대에 가장 많이 드러나는 잘못입니다. Но это вот самая та ошибка, которая очень свойственна нашему времени. 거기 17절에 보면 내가 말하기를 나는 부자라 부유하여 17 부족한 것이 стихе. 없다. Я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, говорит. 근데 너는 네 가난한 А 거 вот ты не 눈먼 거 모른다 знаешь, что ты 그랬죠? несчастен, жалок и нечислеп и наг. 그래서 차갑지도 않고 뜨겁지도 않아. Поэтому ты не горяч, не тепл, а не горячий, не 한 발은 холоден. 교회에, 한 발은 교회에, То есть одна нога в церкви у 한 тебя, 발은 세상에. вторая нога в этом мире. 구별이 안 돼요. То есть ты не различаешь. 주일에 교회에 나오는 것 말고는 그 사람이 그리스도인이라는 증거를 실제 삶 속에서 보기가 어려워요. Очень трудно найти доказательства в его жизни, да, что он является христианином, разве что в воскресенье он приходит в церковь, только это. 그죠? 주일 아침에 교회에 나오면 마치 내가 하나님께 해야 될 일을 다 한 것처럼 생각하는 То 거예요. есть он считает, что если раз пришел в воскресенье в церковь, да, считает, что все сделал перед Богом, план выполнен. 이게 미지근한 거거든요. Это и 미지근한 есть 거. быть теплым. 그래서 자기는 부자라고 생각해. 스스로 Хотя он 만족. сам доволен, да, он считает, что он 여러분 богатый. 신앙에 대해서 어떻게 А 생각하세요? вот как мы считаем насчет своей веры? 나는 잘하고 있다고 생각하십니까? Считаем ли мы, что у нас все правильно, все нормально, все хорошо? Насчет веры. 그거 병든 거예요. Ну, 병든 тогда мы 거. больны. 어떤 사람들 보면 놀랍게도 자기는 다 괜찮다고 말하는 사람들이 있어요. Но есть люди, которые, как бы, что удивительно, говорят, что у них все хорошо. 우리 밖에서 말고 우리 안에서요. Это получается не вне церкви, а внутри даже церкви есть 우리 такие 밖에 люди. 사람보다는 저는 우리 안에 사람이 Я 먼저니까요. прежде всего говорю о людях в церкви, внутри 자기는 церкви. 신앙생활 잘하고 있고 문제 없대요. Они говорят, что у него все замечательно с духовной жизнью, 이게 проблем нет. 뭐냐면은 나는 부자라고 말하는 То есть 거거든요. это равносильно тому, что он говорит, что я вот богат, 사실은 가난한데. а на самом деле ведь он нищ. 그래서 우리 시대는 이런 현상이 나타날 수 있으니까 То есть поскольку в наше время вот такие явления могут происходить, 3장 18절에 보면은요. 3.18, в 18 стихе прочитаем 3 главы. «Советую тебе купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть». 자, 우리의 구원 얻은 믿음을 성경은 금이라고 얘기를 합니다. Вот про нашу веру спасенную, да, Библия говорит, что это золото. 보통 믿음을 금으로 표현을 То 하고 есть 있어요. вера всегда выражается как золото. 그런데 Но 자, 보세요. 베드로전서 1장 7절 보시면 여기 잡아두시고 здесь 베드로전서 оставьте закладку, давайте откроем 1 Петра, 1장 7절에 보면 1 глава 7 стих. Страница 173. 1 Петра, 1 глава, 7 стих. Читаем. «Дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, по хвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа». 여기 믿음의 시련이 불로 연단하여도 없어질 금보다 더 귀하여 이렇게 되어 있단 Написано, 말이에요. что испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота. 금을 믿음이라고 얘기를 И 했는데 поэтому под верой здесь подразумевается золото. 근데 어떤 금이 필요해요? А какое золото
нужно? 불로 연단한 금이에요. Огнем испытанное 그러니까 золото. 그냥 내가 예수 그리스도를 믿는다 정도로 그치면 안 돼요. Поэтому нельзя просто завершать тем, что я верю в Иисуса Христа, этого достаточно. 이 세상에 대해서도 И насчет этого мира, 불로 연단된 금이니까 고통을 통과한 믿음이에요. то есть 고난을 통과한 говорится, 믿음. что огнем испытана вера, то есть и наше золото, поэтому и наша вера должна пройти через скорби испытания. 이게 주님이 기뻐하시는 거예요. Вот эта вера, она угодна 그래서 Господу. 불로 연단한 금을 사라고 얘기를 한 И 겁니다. поэтому сказано, купите, советуйте вы купить золото огнем 그 очищенное. 다음에 흰 옷을 사서 입어서 벌거벗은 수치를 보이지 않게 Откровение, 하고 да? И белую одежду купи, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы 흰 옷을 твоей. 입었다 무슨 말이에요? Что означает одеться в белую одежду? 거룩하고 경건하게 살라 그 말이에요. Жить святой, благочестивой жизнью. Об этом идет речь. 우리가 죄를 안 지을 수는 없지만 Конечно, мы не можем не грешить. 항상 죄를 자백하고 버리고 Но всегда нужно исповедаться в своих грехах, больше не грешить, стараться. 항상 자기를 깨끗하게 하는 거 Всегда, 있잖아요. всегда очищать себя. 하나님의 뜻은 너희의 거룩함이라 그랬잖아요. Ведь воля Божья заключается, чтобы вы были святы. 아직은 우리가 육신에 쌓여 있기 때문에 완전하지는 않더라도 И пока мы живем в плоти, мы не можем быть совершенно идеальны, но 그러나 거룩하게 살도록 애써야 되는 мы 겁니다. должны стараться, да, 그래서 흰 옷을 사서 입어서 벌거벗은 수치를 достигать святости, поэтому 보이지 лучше 않게 하라. купить белую одежду, чтобы 그다음에 одеться не была видна 안약을 срамота. 사서 눈에 발라서 보게 И далее 하라. глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. 왜 안약을 사서 바르라고? Почему именно глазную мазью нужно помазать? 눈이 문제가 있는 То 거잖아요. проблема с глазами, со зрением. 우리한테 무엇이 안약이 됩니까? Вот что для нас может стать глазной мазью? 우리 눈은요 세상에 아주 익숙해져 있어요. Потому что вот наши глаза очень привыкли жить в этом мире, да? 자기 기준으로, То есть мы всегда ставим мерилом себя, 세상의 기준으로 то есть у нас мерилом является мир. 사람을 보고 있거든요. Вот с этим 사람과 мерилом 이 세상을. мы смотрим на людей, на этот мир. 그러니까 Да? 눈이 고침을 받아야 И 돼요. поэтому глаза исцелить нужно. 그러니까 말씀의 안약입니다. То есть 말씀의 안약. глазная мазь, это имеется в виду слово. 그래서요 말씀을 통해서 다른 사람을 보고 나를 보고 세상을 봐야 То 돼요. есть через слова, Слово Божие мы должны смотреть на других людей, на себя и на этот мир. 그렇게 판단해야 가장 정확합니다. Это будет самое верное суждение тогда. 어떤 사람을 판단할 때도 И даже когда судим кого-то, 성경 말씀을 근거로 판단을 해야 되는 мы 거예요. должны на основе Слова Божьего судить его. 우리 여름에 선글라스 끼면은요 Вот летом, когда солнечные очки надеваем, 빨간색 선글라스 끼면 어떻게 해요? если вот красное стекло, да, с красным стеклом надеваем 빨갛게 очки, 보여요. кажется, что все красное. 검은 거 쓰면 다 검게 Если 보이는 темные 거고. очки, кажется, все темным. 성경이 우리의 선글라스입니다. То есть Библия для нас является солнечными очками. 그래야 사물과 사람과 이 세상에 대해 올바른 판단을 하게 돼 И тогда 있어요. мы сможем давать правильную оценку всему тому, что есть в этом мире, людям и себе. 역사는 История, 세상이 말하는 역사는 вот история, о котором говорит этот мир, 제국의 역사입니다. 강대한 это 국가들의 역사 история 중심으로. сильных империй, да, в основном. 근데 성경이 말하는 역사는요. А вот история, которую говорит Библия, 구속의 역사예요. история спасения, 끊임, 그래서 искупления. 이 세상 제국은 다 무너져요. Вот эти все эти мировые империи, они все падут когда-то. 그리고 마침내 падут. 하나님의 나라가 설 거예요. 온 И 세상에 в конце 가득하게 될 거예요. концов, когда да, будет уже 그래서 Царство Божие установлено. 역사는 어디를 향해 가고 있는 И 거예요? поэтому история куда движется? 하나님의 나라 쪽으로 가고 있는 거예요. Она 지금. движется в сторону Царствия Божия. 역사는 이렇게 진행하고 있는 Если 겁니다. история вот так вот движется, 그래서 이 세상을 구속하신 것이 주님이시고 и поэтому Господь Бог хочет спасти этот мир, 이 세상에 주님을 아는 지식이 가득할 때가 온다 그 и 말이에요. придет время, когда вот заполонится этот 그게 мир 우리가 знанием 소망하는 나라고 о Господе. Вот мы надеемся именно 우리는 на 그 это 시간을 향해서 가고 있는 거예요. Царство, да, и мы к этому времени 세상의 идем. 강대국인 미국이나 중국이 어떻게 가더라도 Как бы ни шли сейчас сильные государства всего мира, да, Америка либо Китай, 그게 중요한 게 아니에요. это не важно для нас. 그 나라들은 언젠가 없어질 Эти 나라들이에요. царства, эти страны когда-нибудь исчезнут. 주님이 오시면 Потому что когда грядет 이 Господь, 세상과 이 세상 나라들은 심판하실 것이고 Он осудит этих людей, этот мир, 하나님의 страны, 나라가 세워지는 и 거고 будет Царство 그게 Божие 우리 установлено. Вот 소망이니까 на что мы уповаем. 세상이 어떻게 흘러가더라도 크게
크게 요동할 필요 없어요. И как бы ни проходило течение этого мира, мы не должны колебаться сильно, да, 오히려 расшатываться. 이렇게 자연재해가 많을 때는요. Наоборот, когда вот такие природные бедствия очень много, 하나님이 하신 말씀들이 문자 그대로 이루어지고 있다는 그 말씀을 두려워할 필요가 мы 있어요. должны бояться вот этого слова, когда это говорит, что это слово именно подтверждает то, что последние дни будет происходить. 인도네시아에 무슨 지진, В 쓰나미 있다고 Индонезии, да, 그러잖아요. 몇 사람 последние 죽었잖아요. 38 지금 человек погибли 그런 из-за 일들이 землетрясения. 끊임없이 벌어지고 То 있어요. есть это 끊임없이. бесконечно происходит, да, в наше время. 성경에 이사 2700년 전에 어떻게 돼 있어요? А 2700 лет назад Библия как говорила об 땅이 этом? 흔들리고 Что 흔들리고 земля 깨어지고 расшатается, расколется. 하나님이 이 세상을 흔든다고 То есть Бог 말씀하셨잖아요. будет расшатывать этот мир, сказано, эту 말씀하신 대로 землю. 흔들고 있는 Действительно, 거예요. по слову, действительно, Он расшатывает. 우리가 그럴수록 하나님의 И тем 말씀을 более мы должны тогда Слово 두려워할 Божье, 줄 알아, 두려워. бояться Слова Божьего. 두려워한다는 말이 뭐 공경한다, 무서워서 Это 떤다라기보다는 имеется в виду не просто вот дрожать, да, от страха, а как бы находиться в страхе Господнем. 그래서 종교적인 신용만 남으면 안 돼요. Нельзя, чтобы осталась только вот эта религиозная имитация. 지금 대부분이 그래요. В основном же ведь так и происходит сейчас. 겉모습만 멀쩡해요. Внешне только кажется все замечательно, 그래서 이런 것들을 роскошно. 교회와 그리스도인들이 조심해야 됩니다. И насчет этого мы, христиане и церкви, должны быть очень 그리고 осторожны. 각 교회에 약속해 준 게 있어요. И так каждой церкви Господь дает обещание. 한마디로 영생입니다. 영생. Одним словом, если сказать, обещание о вечной жизни. 다른 모습으로 표현되고 있지만 영생이에요. Просто по-другому обозначается, кому что достанется, да? Но речь идет о вечной жизни. 에베소 교회에는 생명나무에 Ефесской 참여하게 церкви 하겠다. обещается дерево жизни. 자, 생명나무 어디서 나타나요? А дерево жизни откуда будет? 에덴 동산에 있었죠. Оно было сначала посреди рая 그런데 Эдемского. 하나님이 아담의 범죄 이후에 에덴 동산에 있는 생명나무에 접근하지 못하게 만들었잖아요. Но после того, как Адам согрешил, Бог сделал так, чтобы люди не смогли дотронуться или подойти к этому древу жизни, да, 이 посреди. 생명나무가 영생을 말하는 Потому 거예요. что это древо жизни означает жизнь вечную. 그래서 생명나무에 참 영생을 준다 그 말입니다, 사실은. И поэтому, когда он говорит, что дам вкушать от древа жизни, означает, что вы будете иметь жизнь вечную. 서머나 교회는요. А вот насчет Смирнской церкви 생명의 멸류관을 주겠다. говорит, что дам венец жизни. 이것도 마찬가지 Это 영생이에요, тоже 사실은. здесь имеется в виду жизнь вечная. 버가모 교회는 흰 돌 주겠다. Пергамская, белый камень вам даст. 주님의 생명책에 이름 기록되어 있는 거 말하는 겁니다. Речь идет о том, что вы будете записаны в книге жизни Господа. 두아디라 교회는요 새벽 별을 주겠다. Феодирской церкви обещана утренняя звезда. 재림하신 예수 그리스도예요. Здесь имеется в виду Иисус во втором пришествии. 사대 교회는 흰옷. Сардийской церкви обещана белая одежда. 빌라델피아 성전에 있는 기둥. Филадельфийской церкви вы будете столпом в храме. 라오디게아 교회는 Лаодикийской 그리스도와 церкви, 함께 먹고 다스리는 что 것. будете есть и пить и управлять вместе с Господом. 다른 표현을 썼지만 전부 다 Разные 공통점이 영생입니다. выражения, 영원한 но 생명. общая черта – это жизнь вечная. 그래서 영생의 약속은요. Итак, обещание насчет жизни вечной 이기는 자에게 주겠다 дается 그랬거든요. только 그럼 побеждающим. 이기는 자가 А 누구겠습니까? кто же это побеждающие? 그리스도인이에요. Это 그리스도인. христиане. 그리스도인 중에서 특별히 이기는 사람한테 준다는 말이 Не 아니에요. имейте в виду, что именно среди христиан особо побеждающие, им будет дано. Нет. 예수 그리스도께서 십자가에서 영원한 승리를 거두셨습니다. Это ведь имеется в виду, что ведь Иисус на кресте приобрел нам вечную победу, да? 맞죠? Так ведь? 그럼 우리 그리스도인 어디 위치가 Тогда мы, 어디예요? христиане, в каком месте находимся положении? 예수 그리스도 안에 있다고요. Мы же находимся во Христе Иисусе. 그래서 우리는 이긴 자예요, 사실은. Поэтому на самом деле мы побеждающие. 누구든지 예수 거듭나서 예수 그리스도 안에 들어간 자는 이긴 자가 되는 거예요. Всякий после рождения свыше, входящий в Иисуса Христа, является 뭐 특별히 побеждающим. 신앙생활 속에서 뭘 잘해가지고 이겼다는 말이 전혀 아닙니다. Не имейте в виду, что он побеждающий за какие-то особые заслуги в духовной жизни. 요한복음 16장 보시죠. Иоанна, 16 глава. 33절입니다. Евангелие от Иоанна, 16 глава, 33 стих. Страница 123. Тихо. От Иоанна, 16 глава, 33 стих. 같이 읽어보죠. Читаем. «Сие сказал я вам, чтобы вы имели во мне мир.
в мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир. 그리스도인은 세상에서 어려움을 당하는 게 당연한 거예요. Это 정상이에요. нормально, это же естественно, что христиане будут проходить через трудности, живя в этом мире. 우리는 이 세상에서 잘 되는 것을 소망하는 것이 아니잖아요. Потому что мы же не надеемся на какие-то успехи в этом мире, да? 하나님의 나라에서 잘 되기를 소망합니다. Мы желаем иметь успех именно, чтобы мы процветали в Царстве Божьем. 이 세상 나라는 하나님의 나라를 기뻐하지 않으니까 환란이 생길 수밖에 없고 Поскольку этот мир не радуется Царству Божьему, поэтому естественно, что мы будем проходить через скорбь. 근데 담대하라 내가 세상을 이겼다. Но мужайтесь, я победил мир. 십자가에서 영원히 이긴 겁니다. То есть навечно Господь Бог победил на 우리는요. кресте. А вот мы, 구원받을 때 예수 그리스도 안으로 들어갔잖아요. когда мы получали спасение, мы же вошли во Христа Иисуса. 그러니까 예수님의 승리가 우리의 승리가 되는 И 거예요. поэтому победа Иисуса Христа становится нашей победой. 그래서 우리 이기는 자는 그리스도인을 거듭난 사람을 얘기하는 겁니다. Поэтому под побеждающими имеется в виду рожденные свыше христиане. 그리스도인은 위치가 예수 그리스도 아닙니다. То есть христиане должны находиться во Христе Иисусе. 고린도전서 1장 30절입니다. 1 Коринфянам, 1 глава, 30 стих. Страница 205. Первое послание Коринфянам, 1 глава, 30 стих. 205 страница. 30절에 너희는 하나님께로부터 나서 그리스도 예수 안에 있고 그랬잖아요. Во Христе Иисусе находитесь, да? 그래서 그리스도인의 위치는요. 예수 그리스도 안에 있는 거예요. 예수 그리스도 Положение 안에. христиан находиться во Христе 그런데 Иисусе. 예수가 승리했으니까 Но поскольку Иисус победил, 우리도 이기는 и 자예요. мы 여러분, побеждающие. 사탄은요. Вот смотрите, сатана, 이미 패배했습니다. он уже потерпел поражение, да? 사단 패배했어요. Он потерпел 예수님이 поражение. 십자가에서 이기셨어요. Иисус на кресте 그럼 победил. 우리가 지금 싸우는 거는 뭐냐? Тогда мы с чем мы воюем-то? С чем сражаемся? 전쟁에서는 이겼는데 Если на войне победили, 남아있는 적군들이 있을 거 но 아니에요. ведь есть еще враги оставшиеся, да? 그죠? Так ведь? Остаются 그 еще 사람들을 враги. 소탕하는 게 우리한테 맡겨진 거예요. И вот этих 그 людей 사람들을 Бог, 이기는 전쟁하는 게 우리한테 맡겨진 거예요. и Господь Бог поручает нам уже победить этих 그래서 людей, 그리스도인은 оставшихся. 사탄 귀신과 싸우는 사람이지 사람과 싸우는 게 Поэтому 아니에요. христиане воюют не с людьми на самом деле, а с сатаной и дьяволом. 쫓겨가는 적군을 우리는 쫓아가고 있는 겁니다. То есть мы должны вот идти, бежать вслед за этим сатаной, который изгнан, да, чтобы победить его в конце. 그래서 음부의 권세가 이기지 못한다고 Поэтому 얘기한다니까. написано, что врата ада не одолеют. 우리는 사실 성경대로 하면 놀라운 사람이에요. 놀라운 Если 사람. посмотреть по Библии, ведь на самом деле мы удивительные 한 люди. 사람을 복음으로 거듭나게 한다는 게 무슨 말이에요? Вот что означает, что вот благодаря благой вести, да, один человек рождается свыше. 마귀가 졌는데 Вот если дьявол, да, проиграл, 그 영혼 붙잡고 있는 거예요. но 그 영혼 붙잡고 но он будет, 붙잡고 도망가는 거예요 지금. он как убегает, а он все равно будет держаться за 그러니까 душу 우리가 и 복음으로 убегать. 여기 이 손에서 빼앗아 오는 Поэтому 거거든요. 이게 наша задача просто 복음 전하는 вырвать, 거예요. да, вот когда мы благовествуем, это означает, что мы должны вырвать 그래서 эту 주 душу 안에서 из рук дьявола. 우리는 이기는 자들입니다. Поэтому, Господи Иисусе, мы побеждающие. 그 사실을 알 필요가 있어요. Стоит запомнить об этом факте. 그래서 교회는요. Поэтому церковь, 옳은 일을 할 때는 그것을 인정해 주는 곳입니다. когда люди делают правое дело, нужно признать. 잘못된 행동을 하면 А если человек плохо поступает, 바로 잡아주는 곳입니다. нужно правильно исправить его. 그리고 교회는 우리가 하나님의 약속을 듣는 곳이에요. И церковь — это место, где мы слышим обетование Божие. 모든 기독교 공동체는 이 세 가지가 다 필요한 거예요. Все христианские вот эти общины нуждаются в этих трех пунктах. 칭찬도 필요하고 Во-первых, похвале, 바로 잡는 것도 в 필요하고 исправлении. 어떻게 살 것인가 마음에 동기를 부여하는 거, 약속도 И 필요하고 обетование, да, чтобы у нас была мотивация, как мы должны жить. 그리고 교회가 для 이 чего? 세상에 있을 때 И когда церковь находится в этом мире, 무엇을 훈련할 것이냐? она в чем должна тренироваться? 에베소 교회 Как церковь Ефесии. 사랑하는 것을 훈련합니다. Насчет 사랑하는 тренироваться, насчет первой любви. 그다음에 Чтобы 서머나 сохранить. 교회는요. И вот что касается Смирской 고난 церкви. 받는 것을 훈련해요. Тренироваться, как проходить через скорби. 버가모 교회는요. Пергамской церкви. 진리를 말하는 것을 훈련해요. Тренироваться, как говорить истину. 두아디라 교회는 거룩하게 되는 피아티스트. 것을 훈련하는 거예요. Тренируемся, чтобы освещаться. 사대 교회는 진정한 내 모습을 찾는 거 그리스도인으로서. Сардийское, найти свое истинное «я». 필라델피아는요. И насчет филадельфийской 하나님이 церкви. 내게 맡겨주신 사명을 완수하는 것을 훈련하는 거예요. Мы тренируемся о том, чтобы исполнить вот ту миссию, которую Господь Бог дал мне. 라오디게아 И 교회는요. насчет Ладикийской церкви. 진정한 예배의 삶을 어떻게 살 것인가를 훈련하는 거예요. Мы тренируемся, как
жить вот в истинном поклонении Богу. 제가 빨리 얘기했습니다. Я быстро говорил, но кто-то записывал, наверное. 사랑. Насчет любви. 교회 안에서 훈련입니다. Тренируемся в церкви насчет любви. 고난, Как проходить через скорбь. 그다음에 진리를 말하는 거, 복음 전하는 거, Как проповедовать, как благовествовать 그다음에 истину. 거룩한 거, Затем насчет освящения. 그리고 그리스도인의 진짜 모습, 나의 진짜 모습을 찾는 거, И найти свое истинное я, как христианина. 하나님 맡기신 사명 이루는 거, Исполнить миссию, возложенную на меня Богом. 그다음에 예배 삶을 사는 거. 이 И 7가지를 훈련하는 거예요. 예배 삶을 사는 тренируемся, 거. как жить в поклонении 그래서 Господу. 교회는 의식적으로 И поэтому церковь, если взять, 의식하고서 성령의 지도와 훈련에 복종을 해야 되는 거예요. она должна разумно, да, находиться в послушании истине Божией. 그래서 이 말씀하신 7가지 영역에서 점점 성장해가는 공동체입니다. И вот церковь это такая община, которая постепенно растет на основе вот этих вышеупомянутых фактов. 그래서 좋은 тренировок. 점은 인정을 받고 더욱더 개발을 하고요. Если что-то хорошее, мы все это признаем, еще дальше развиваем. 약점은 드러나가지고 교정을 받아요. 바로 잡고. Недостатки мы должны выявить, тут же исправлять. 그리고 교회에서 우리는 격려를 받습니다. И в церкви мы должны получать ободрение. 완전히 나쁜 사람은 없어요. Ну нет же совсем плохих людей в церкви, да? 교정받습니다. Поэтому нужно, чтобы немножко исправить его. 완전히 옳은 사람도 없어요. Потому что нет совершенно правильных людей в этом мире. 모든 사람이 그와 같습니다. Ну, в основном мы все 그래서 такие. 사실 교회는 Поэтому церковь на самом деле 잘 정돈된 진열장이 아니에요. это не, знаете, такой упорядоченный лагерь где-то там на стане. 오히려 청소되지 않는 집의 거실과 Вы 같아요. знаете, церковь можно сравнить с неприбранным залом в квартире. 사람들은 교회 안에서 사랑과 은혜가 충만하기를 바래요. Ведь люди хотят, да, чтобы в церкви было полно любви, благодати там. 각 구원받으면 그래 보일 수 Ну 있지만 да, может быть, человек только получил спасение, и кажется, что церковь действительно такая. 자세히 보면은요. А вот если внимательно посмотреть, 여러 가지 문제가 있는 거예요. очень много разных проблем в церкви. 예수님은 의인을 부르러 온 것이 А 아니고 вспомните, что ведь Иисус пришел призвать не праведников 죄인을 불러서 покаяния, да, 회개케 하신 а 거잖아요. грешников покаяния ведь 그러니까 пришел. 죄인들이 모여 있는데 Поэтому в церкви собираются грешники. 그래서 까다로운 사람들한테는 교회가 굉장히 당황스러운 곳이 될 И 수도 вот 있어요. таких 까다로운 сложных 사람. людей, да, церковь, они теряются, когда находятся в церкви. 바른 사람한테는 교회가 무례한 곳으로 비춰질 수도 있어요. А если для правильного человека церковь кажется, ну какой-то вообще несуразный, 근데 вообще. 아름다운 교회를 기대하고 있잖아요. Вот люди, да, приходят в церковь, ожидают, что в церкви должно быть все прекрасно. 그 사람은 기독교 깊숙이 들어온 게 아니고 주변에서 아직도 Получается, 떠들고 다니는 этот 거예요. человек, он не вошел глубоко в христианство, он находится вокруг этого христианства. Если 교회에 вот 대해서 такие, 실망하는 많은 사람들이 вот здесь 있거든요. многие люди, которые разочаровываются в церкви. 왜? 자기 기대에 안 미치니까. Почему? Потому что его надежды не оправдались. 근데 뭘 기대하세요? А на что он рассчитывал? Чего 교회에 ожидал? 대한 불만 있지요. Ну, и он недоволен насчет церкви, да? 죄를 잘 이해를 못하니까 그런 거예요. Почему недоволен? Потому что у него неправильное понимание насчет греха. 교회 바꾸려고 하지 마세요. Поэтому нам не нужно стараться поменять 내 церковь. 기대치를 낮추세요. 내 А вот 기대치를. насчет своих ожиданий мы должны поработать своими ожиданиями. 교회는 как исправить. 우리가 조직하는 것도 만드는 것도 아니에요. Потому что ведь церковь не мы организовываем, да? Не 하나님이 мы 주시는 거예요, просто 하나님이. организовываем. Это Бог все делает. 내가 формирует. 함께 하고 싶어 하는 사람들하고 사는 것이 아니에요. И в церкви мы не должны находиться именно с теми людьми, которым я бы хотел всегда находиться, общаться. 내 마음에 드는 사람하고 사는 곳이 교회 아닙니다. Церковь это не то место, где я живу с человеком, который мне нравится. Да? 교회에 발걸음을 하는 모든 사람은 Всякий человек, приходящий в церковь, 하나님이 우리에게 함께 하라고 주신 это 사람들이에요. человек, посланный Богом, чтобы он был с нами. 그 눈을 바꿔야 됩니다. Поэтому нужно нам поменять взгляд. 불필요한 사람이 아무도 없는 거예요. 다 필요해요. Все люди нужны. Нет, не нужны 주님이 людей. 함께 하라고 모은 거예요. Потому что Бог собрал этих людей, чтобы мы были вместе. 내 생각 같으면은 Вот я бы, например, 아무개는 빼고 хочется, ну, чтобы тот не ходил, 아무개는 드리고 а того принять, наоборот. 그렇죠? Так ведь 그 хочется. 체스판에 이렇게 Ну, 말 как 놓듯이 шахматы, 이렇게 да? 하겠죠. Перестанавливаем фигуры, 근데 хочется так. 하나님은요. Но Бог 나에게 мне 교회 안에 하나님이 모은 모든 사람이 필요하다고 말씀하신 거예요. говорит, что вот каждый человек в церкви нужен тебе. Бог так говорит. 신앙이 올바른 사람도 있고 Есть люди, у которых хорошая вера, 세상적인 사람도 есть, 있고 которые более мирские, 덜 바뀐 사람도 있고 есть, которые еще не 나쁜 습관이 있는 поменялись, у 사람도 которых 있고. еще остались вредные привычки. 그러할지라도 Но тем не менее,
주님이 죄인을 두고 나셨어요. Ведь Господь собрал грешников, 그리고 таких 나 как 같은 я. 죄인들을 구속해서 모아놓은 건데 Он собрал вот этих 문제가 있는 таких 게 뭐가 грешников, 불만이 как я. 되고 И 뭐가 когда 불만이 되겠어요? возникают какие-то проблемы, ну почему мы должны быть недовольны? 뭐 나는 뭐 특별히 다른 사람인 것 А я что, 같습니까? отличаюсь чем-то от них? 저부터 시작해서 하나도 특별한 사람 Начиная с 없어요. меня, нет ни одного. 우리는 Все 죄인이었어요. мы были грешниками. 구속 받았지만 여전히 죄의 본성 가지고 Единственное, что мы 있는데 получили спасение, но все так же греховная натура живет в нас. 그러니까 그렇게 생각하면 Если 아무것도 вот так вот 그렇게 рассуждаешь, 불만족할 то 게 없어요. ничего нет для повода, чтобы быть недовольным. 요한한테 교회를 촛대로 보여주셨잖아요. Вот когда Господь Бог показал Иоанну церковь в виде 교회 светильников 참여하는 золотых, 한 사람 한 사람은 다 부족하고 약점이 있는데 имеется в виду, что каждый приходящий в церковь имеет свои достоинства, недостатки. 촛대에는 빛이 на옵니다. 빛이. Но вот именно от светильника свет исходит, да? 주님의 빛이 모든 사람에게 И 비춰가니까 поэтому, поскольку Господний свет, да, изливается на каждого человека, 교회의 светит. 미래는 사실은 아주 밝은 거예요. 문제가 많은 것 같아도 아주 밝은 И 거예요. поэтому церковь, имейте в виду, на самом деле очень светлое место, хотя много проблем. 우리가 모스크바의 교회라는 이름으로 모인다는 И 것도 то, что мы собираемся в Московской церкви, 하나님의 뜻이에요. тут воля Божья. 그리고 하나님의 빛과 같은 역사가 있기 И 때문에 поскольку Бог действует как свет все 우리는 равно в 서로가 церкви, 더 주님의 모습으로 바뀌어갈 때까지 인내하고 기도하고 잘 기다려줘야 мы должны все 됩니다. это выдержать, быть долготерпением, уметь ждать, пока мы не приобретем облик Иисуса Христа. 누가 잘못된 행동하면 Если кто-то 잘못된 неправильно 말하면 поступает, что-то не так говорит, 팔 걷어붙이고 따지지 это не 말고요. значит, что нужно засучить рукава и тут же ругаться с ним. 기도하고 Молиться 그 нужно. 사람이 변화될 때까지 기다려주고요. И ждать, пока он не изменится. 나도 동일한 실수를 안 하도록 자기도 돌아보고 И наблюдать за собой, как бы тоже ты не совершил такую же ошибку. 우리가 이거 신앙생활에서 매우 중요한 Это очень 겁니다. важный момент нашей духовной жизни. 누군가가 잘못하면 Если кто-то неправильно поступает, 판단하고 책망만 하지 말고 давайте не будем тут же судить, там, обличать его, 그 사람을 위해서 기도하고 а будем молиться за этого 변화될 때까지 человека. 기다려주고 Подождем, пока он не 그 다음에 изменится. 중요한 게 뭐예요? А потом важно, что... 나도 똑같은 실수를 범하지 않도록 경각심을 То 깨어있는 есть быть 거예요. бдительным самому, да, чтобы также не совершить такую же ошибку, как этот человек. 다른 사람의 죄를 지적하면서 А когда мы указываем на ошибки другого 자기도 человека, 똑같은 사람이니까 똑같은 죄를 다른 모습으로 지을 수 있다는 사실을 기억해야 돼요. нужно помнить о том, что ты тоже такой же греховный человек, тоже можешь совершить подобную ошибку. 그래서 항상 자기를 돌아봐야 Поэтому 됩니다. давайте всегда наблюдать за собой прежде всего. 어찌됐든 하나님께서 이 모스크바 교회에 Но во всяком случае Бог поставил эту московскую церковь, 거듭난 저희들을 모아주셨고 собирая здесь рожденных свыше 이 людей. 교회를 통해서 주님이 일하시겠다는 계획을 가지고 И у Бога 있습니다. есть план, Он хочет работать через эту церковь. 우리 하나님 뜻 가운데 있다는 것을 감사할 필요가 Мы 있어요. должны благодарить Бога за то, что мы находимся в Его Божьей воле, в Божьем плане. 7 교회는 여기까지 마치겠습니다. Но на этом больше не будем говорить о 7 церквах. 다음 시간에는요. следующий 4장, раз 4장, Будем разбирать 4 главу 5장 и 5. 보겠습니다. 4 и 5 главы. 1, 2, 3장은요. 교회는 이 땅의 문제죠. 이 땅의 Вы смотрите, 문제. 1, 2, 3 глава говорит о земных церквах. 그런데 4장 1장의 1절에 보면은요. Но в 4 главе 1 стихе 요한이 이제 땅에 있지 않고 하늘로 올라가요. все, Иоанн уже не на земле, он вознесся на небо, был в духе там. 계시가 아니면 우리가 볼 수 없는 겁니다. И через откровение, да, только через откровение мы можем все это увидеть то, что 그래서 происходило с ним. 하늘에서는 어떤 일이 있는가를 이제 И теперь, что было на 땅에서 일 небесах, 봤으니까 그거를 같이 이제 다음부터 공부하겠습니다. мы говорили 읽어보시기 о том, 바랍니다. что на земле, теперь давайте мы взглянем наверх, посмотрим, что там увидел Иоанн на небесах. 질문 혹시 있으신가요? Если есть вопросы, 그럼 기도합시다. давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 성경을 통해 계시된 주님의 뜻이 무엇인지 올바로 알고 인내하며 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Веди, Господь, чтобы мы через это откровение, которое Ты явил, Господь, через эту книгу Откровений, мы могли жить правильной жизнью, Господь, веди нас.
무엇보다도 우리 가운데 주님 구원의 은혜에서 멀어지는 사람이 없도록 붙들어 주시옵소서. И прежде всего, Господь, держи каждого из нас, чтобы мы не отдалялись и не забывали о благодати спасения своего. 이 교회를 통해서 주님이 이루시고자 하는 모든 일들 속히 이루어 주시옵소서. Да сбудутся вскоре все те дела, которые были в Твоем Божьем плане насчет Церкви Московской. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа, который дал нам спасение, воскресшее, возносим эту молитву. Аминь. Спасибо.